크신 하나님 아버지 감사합니다. Святой и милостивый, любвеобильный Отче Божий наш, мы благодарим Тебя. 죄와 또 사망의 권세로부터 저희들의 십자가의 그 은혜로 값없이 구원함을 또 얻고 주님의 자녀 삼아 주신 또 귀한 은혜 너무나 감사를 드립니다. Господь, мы были отчуждены от Тебя, из-за грехов наших были отчуждены на смерть, но Ты нас Своей благодатью спас, Господь, сделал нас чадами Своими Божьими. Мы за это благодарим Тебя. 저희에게 이 헛된 세상 가운데에서 또 참된 소망을 또 갖게 해주시고 И в этом суетном мире Ты позволил нам приобрести для себя также надежду 또 великую. 썩어질 것을 위해서 살아가는 것이 아니라 또 영원한 것을 위해서 또 살아갈 수 있는 기회를 허락하여 주심에 감사를 드립니다. Господь, благодарим Тебя за дарованную возможность жить нам для нетленных вещей, которые исчезающие и также сгнивающие, но для нетленных вещей, Господь, для которых мы трудимся. 우리가 말할 수 없는 너무나도 큰 은혜를 주님께 받았습니다. Господь, мы получили великую благодать словами неописуемую. 그리고 주님의 몸된 교회를 허락하여 주셔서 저희들의 믿음과 신앙이 자라날 수 있도록 도와주시고 Господь, также просим Тебя, поддержи, и также для того, чтобы мы могли возрастать в нашей жизни 또 веры. 그 은혜에 보답하며 살아갈 수 있는 또 삶의 기회를 주시면 감사를 드립니다. И благодарим Тебя за ту возможность, которую Ты даровал нам, чтобы мы могли, воздавая, жить за эту благодать. 저희들이 주님 안에 거하면서 또 주님의 뜻이 무엇인지를 올바르게 분별하고 И также, изучая Твое Слово, Господь, помоги для того, чтобы мы могли различать, в чем же находится истинная воля Твоя. 그 뜻 가운데 순종하며 살아가는 삶을 또 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. И также помоги для того, чтобы мы могли прожить истинно по этой воле, которую Ты 그래서 желаешь видеть от 주님께 нас. 영광을 돌리고 또 열매 맺는 삶을 살아감으로 주님께 기쁨이 될 수 있도록 인도해 주시기를 И 부탁드립니다. просим Тебя, веди нас для того, чтобы наша жизнь была подобна этому, которая будет приносить плоды. 마지막 때가 더욱더 너무나 가까이 다가온 시대 가운데 저희들 살아가고 있습니다. Мы живем в ту эпоху, в котором до завершения этого мира осталось считанное время, Господь. 그 가운데 저희들 또 잠자는 신앙이 되지 않고 늘 깨어서 또 주님을 맞이할 준비를 하며 살아갈 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. И в это время, Господь, просим Тебя, помоги нам для того, чтобы мы могли жить бодрствующей жизнью веры, для того, чтобы мы бодрствующей жизнью веры, не дремлющей. 주님을 위해서 살아갈 수 있는 시간과 기회가 또 얼마 남지 않았음을 늘 마음에 새기면서 또 살아가고 Господь, для того, чтобы мы жили, посеяв в сердцах наших те мысли, что осталось малое время, для того, чтобы мы могли прожить для Тебя, Господь, служение. 이 귀한 시간을 또 헛되이 또 보내는 것이 아니라 주님을 위해서 최선을 다하는 삶이 될 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, веди нас для того, чтобы это время мы потратили не впустую, но использовали полноценно для Твоей работы, Господь, для Твоего служения. 코로나로 인해서 또 전 세계가 또 많은 어려움 가운데 있습니다. Из-за коронавируса весь мир находится в трудностях, Господь. 하루빨리 이 코로나가 또 잠잠해질 수 있도록 до와주시옵소서. Просим Тебя, также помоги для того, чтобы этот коронавирус также завершался и также завершался благополучно. 그래서 이 어려운 가운데 복음이 또 손해 보는 이제 상황이 일어나지 않을 수 있도록 도와주시기를 부탁드립니다. И просим Тебя для того, чтобы не происходили такие ситуации, в которых будут трудности. 그리고 어떠한 모습으로든 주님의 선한 뜻이 또 온전히 나타날 수 있도록 이끌어가 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя, веди нас для того, чтобы в любой нашей жизненной ситуации только лишь Твоя истинная воля могла проявиться. 어려운 상황 가운데에서 또 하나님께서 주님의 몸된 교회들을 지켜주시기를 부탁드립니다. В этой трудной ситуации, Господь, просим Тебя, соблюди и сохрани все церквя. 무엇보다 형제 자매님들의 마음과 생각을 지켜주시고 Просим, 어떠한 상황 가운데에서도 믿음 위에 굳건하게 세워져 있을 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. просим Тебя, сохрани и соблюди сердца и мысли братьев и сестер, в какой бы ситуации они ни находились, просим Тебя, чтобы они могли соблюсти и сохранить свою жизнь, веру, поддержи их. 그래서 이 시간들이 나의 신앙이 주님 앞에서 뒤로 물러서는 것이 아니라 또 앞으로 나아갈 수 있는 또 귀한 시간들이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, поспособствуй тому, чтобы это время помогло для нас, для развития, для
продвижение вперед в нашей жизни веры, Господь, но ни в коем случае не 어려운 назад. 상황이지만 하나님께서 다음 주부터 키르기즈스탄 온라인 학예 수양회를 또 허락해 주셨습니다. И также в этой трудной ситуации, Господь, Ты позволил провести в онлайн-формате также летнюю конференцию в Кыргызской республике. 복음을 전할 수 있는 또 귀한 시간들을 허락해 주셨습니다. Ты позволил нам драгоценное время, в котором мы можем проповедовать Твое Евангелие, 그 가운데 Господь. 저희들 최선을 다하고 또 마음을 다하고 또 함께 동참하는 가운데 성령의 역사를 또 크게 이끌어낼 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. Просим Тебя также, видя нас, чтобы через это время единым сердцем, единым также желанием мы могли привести за собой силу Святого Духа и работу 귀한 Его. 영혼들이 구원을 받아서 주님께 영광을 돌리는 귀한 시간 될 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И также веди для того, чтобы это время стало драгоценным для спасения многих новых душ, Господь, и также пользой для всех, 또 건강- для Тебя. 건강이 안 좋으셔서 어려움을 겪고 계시는 성도들이 많이 계십니다. И много присутствует святых, которые находятся в болезнях и трудностях, Господь. 치료의 손길을 주님께서 허락하여 주시고 Просим Тебя своей рукой даруем здравие. 힘든 가운데에서 주님께서 합당한 위로를 허락하여 주시고 В трудных ситуациях просим Тебя также даруем свое утешение, которое надобно им. 무엇보다 이 상황들을 통해서 형제자매님들에게 가장 필요한 것들을 주님께서 허락해 주시기를 부탁드립니다. И более всего просим Тебя самым нужным восполни и наполни братьев и сестер. 하나님을 더욱더 의지하고 또 하늘의 소망을 더욱더 간절히 또 바랄 수 있는 귀한 시간 될 수 있도록 도와주시옵소서. Сам помоги для того, чтобы это время стало драгоценным и поспособствовало тому, чтобы наши братья и сестры могли осознать драгоценное и получить от Тебя. 그래서 이 시간들을 통해서 그 믿음과 신앙이 더욱더 든든히 또 세워지는 귀한 시간이 되기를 간절히 부탁드립니다. Искренне просим Тебя, чтобы это время стало драгоценным, для того, чтобы мы многое могли пользу осознать для своей жизни веры. 주일을 맞이해서 저희들 한 자리에 모였습니다. Сегодня мы собрались в этот воскресный день в одном месте. 하나님의 말씀으로 저희들의 마음을 교훈하여 주시고 И также наставь нас Словом Твоим наши сердца. 저희들의 마음을 일깨워 주시기를 간절히 부탁드립니다. Искренне просим Тебя, Господь, пробуди наши 모든 сердца. 시간 주 성령님께 의지하오며 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Все это время отдаем в Твои лишь руки, руки Духа Святого, и молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. Аминь. Аминь. 네, 성경 찾겠습니다. Откроем Библии. 고린도전서 1장 21절. 1 Коринфянам, 1 глава. 고린도전서 1장 21절. 1 Коринфянам, 1 глава, 21 стих. 204 страница с конца Библии, 204 страница Нового Завета. 1 Коринфянам, 1 глава, с 21 стих. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Ибо когда мир своей мудростью не познал Бога в премудрости Божией, то благоугодно было Богу юродством проповеди спасти верующих». 네, 이제 내일부터 키르기즈스탄 학예 수양회가 진행이 С 됩니다. завтрашнего дня в Кыргызстане начинается летняя конференция. Будет проводиться летняя конференция. 이제 학예 수양회가 키르기즈스탄에서 언제부터 시작되는 줄 아세요? Вы знаете, в каком году началось проведение летней конференции в Кыргызской республике, в Кыргызстане? 몇 년 됐을까요? Как вы считаете, сколько лет прошло? 2010년이라고 들었는데 Слышал, в 2010 году первую конференцию провели. 깐트교회 처음 Да? 생겼을 때부터 이제 Как- 시작이 됐다라고 Когда 들었는데요. Канская церковь была основана, с того момента вроде началось проведение летних конференций, да? 맞나요? Так? 2010년도부터 시작이 됐을 거예요. В 2010 году, наверное, началось. 그래서 모든 키르기즈스탄의 이제 교회 형제 자매님들이 И все братья и сестры, которые находятся в Кыргызстане, во всех церквях Кыргызстана, 같은 목적과 동일한 목적과 같은 마음으로 또 수양에 참석해서 전도하시고 также с единым намерением, с единым сердцем, желанием благовествовать, также на тот момент собирались все. 함께 또 봉사하시고 И все вместе находились в службе, трудились. 주님의 역사를 경험하는 귀한 시간이죠. И это время действительности драгоценное, познать также поддержку и помощь 그래서 Господа. 어떤 분들은요 학예 수양회가 치러지는 그날을 1년 동안 끝나자마자 또 계속 기다리고 또 간절히 이제 기다리고 바라시는 분들이 많이 계셨던 것 같아요. И много, наверное, присутствовало тех братьев и сестер, тех людей, которые
до начала ждали начала конференции, а после завершения этой конференции ждали следующего года, следующей конференции. 다 그 안에 계시면 다들 행복하신 것처럼 보이고 Потому что когда все пребывали на этом месте, все 이제 были счастливы. 이 스쿨과 같이 시원한 물에 들어가는 건 아니지만 Конечно, может и несравнимо, подобно тому, как погружаешься в прохладную воду, прохладное озеро Исыкуля. 마치 천국에 온 것처럼 행복한 시간들을 이제 보내신다라고 이제 간증을 하는 것들을 듣곤 합니다. Конечно же, слышали свидетельства о том, что это самое, наверное, счастливое время, как будто проводится праздник на небесах в царстве. 그런데 이제 그렇게 또 바라고 이제 기다리던 이 학위 수양회가 이제 작년부터 이제 코로나로 인해서 진행이 되지를 못했지요. 너- 함께 모여서 이제 진행하는 것은 Это драгоценное время, и также эта конференция с прошлого года из-за коронавируса прекратилось проведение конференции, также совместное собрание, точнее. 우리가 교회별로 모여서 이제 온라인으로 이제 수양회를 진행을 하고 있잖아요. Сейчас мы проводим летнюю конференцию, каждый в своей церкви по отдельности в онлайн-формате. 코로나로 인해서 수양회를 이제 안 하는 것이 아니라 우리가 전도하는 일을 쉴 수가 없기 때문에 이제 하나님께서 허락해 주신 그 이제 방법 안에서 우리가 전도를 하고 있습니다. Конечно же, ни в коем случае мы не прекратили проведение летней конференции, но способы лишь поменялись, потому что ни в коем случае не останавливается процесс и работа проповеди Евангелия Божия, поэтому сейчас используем те способы, которые у нас есть, и также возможности. 근데 이것이 이제 온라인으로 진행을 하기 때문에 덜 중요하다라고 이제 생각을 해서는 안 될 거예요. Но из-за того, что это все проводится в онлайн-формате, ни в коем случае нельзя считать, что это менее важно. 이제 분위기는 이제 직접 모여서 말씀을 듣고 수양을 치르는 것보다 가- 이제 좀 떨어지겠죠. Конечно же, настроение проведения конференции, он может как-то упасть у людей, и также быть настрой какой-то может быть сбитый, но ни в коем случае нельзя менее важно считать 하지만 это. 똑같이 복음을 전하는 이제 귀한 시간입니다. Но это в действительности такое же драгоценное время для проповеди Евангелия. 전도의 중요성은 어떤 눈에 보이는 상황이나 환경에 따라서 변화가 되는 것이 아니죠. Проповедь Евангелия ни в коем случае не меняется и также не меняет не меняется в зависимости от внешних факторов каких-то. 허락된 상황 가운데에서 이제 복음이 전해지는 것 자체가 사실은 귀한 것입니다. На самом деле важно то, что проповедуется это Евангелие, подстраиваясь под ту или иную обстановку. 우리가 좀 이렇게 생각했으면 좋겠어요. Хотелось бы, чтобы мы так считали вместе с вами. 우리가 주님 안에서 이제 살아가면서 Когда в процессе жизни в Господе нашей 이제 주님을 위해서 살 수 있는 기회가 그리고 주님 안에서 복음을 전할 수 있는 그 시간들이 얼마만큼 남아 있을까? насколько же у нас есть возможности вот в нашей жизни, да, сколько у нас времени и возможностей осталось прожить для Господа, проповедуя это Евангелие. 근데 사실 우리가 지금 이 세상을 바라보면서 그 시간들이 많이 주어질 거다라는 확신을 가질 수는 없어요. На самом деле сейчас, взирая на этот мир, то есть смотря на смотря на этот мир, нету такой уверенности, что многое время может дастся нам. И смотря на все это, можем понять, что остается малое, считанное время. 왜냐하면 정말로 우리가 지금 살아가는 이때가 마지막 때이잖아요. Потому что эпоха, в которую мы сейчас вместе с вами живем, это последняя. 그렇기 때문에 우리에게 어떻게든 복음을 전할 수 있는 시간과 또 복음을 전할 수 있는 기회가 주어진다라는 것, 동참할 수 있는 기회가 주어진다라는 것이 정말 한순간 한순간이 너무나 귀하다라는 것을 잊지 않았으면 좋겠습니다. Хотелось бы, чтобы вы не забывали ни в коем случае то, что возможность проповедовать Евангелие, возможность трудиться, жить ради Господа и иметь возможность быть соучастниками в этом деле, это очень драгоценно. 또 온라인으로 또 학예 수양회를 하면서 또 좋은 점도 있잖아요. Конечно же, есть и хорошие стороны проведения летней конференции в онлайн-формате. 이제 직접 이제 교회당에 오셔서 말씀을 듣지 못하는 분들에게 Тем людям, которые сами не могут прийти на это место в церковь, также присутствовать здесь и слушать 온라인 слово. 말씀을 권하고 꼭 들어볼 것을 간절하게 이제
권할 수도 있잖아요. Вы же, 그렇죠? у вас появляется возможность также попросить этих людей послушать это слово в формате видео. 물론 말씀을 듣고 구원을 받으면 너무 좋지요. Конечно же, очень хорошо, если человек послушает слово и получит спасение. 하지만 말씀을 듣고 구원을 받지 못할 수도 있고 Но возможно такое, что этот человек может и послушать слово и не получить 근데 그 спасение. 말씀 자체를 보지 않을 수도 있어요. Но даже может произойти такое, что он даже не посмотрит это видео. 근데 중요한 것은 Но то, что важное, 그들이 보던 보지 않던 будут ли смотреть эти люди 그리고 или не 구원을 будут, 받던 구원을 받지 않던 получат ли эти люди спасение или нет, 가장 не в 중요한 건 зависимости от этого. 우리가 말씀에 순종해서 말씀을 전하는 것이 가장 중요한 것이죠. Самое важное, для нас самое важное, не останавливаясь, проповедовать это слово, доносить до людей это 그리고 слово. 그들이 말씀을 보지 않고 또 구원을 받지 못하더라도 Но если эти люди не будут смотреть это слово или не получат спасение, 그들에게 복음의 씨앗이 뿌려지기 위해서 마음의 밭을 갈 수 있는 귀한 과정이 될 수가 있는 거잖아요. это может стать одним из ситуаций, да, для того, чтобы мы могли начать обрабатывать почву, сердце этого человека, для того, чтобы у него раскрыло сердце в дальнейшем. 전도는 결코 단번에 되지 않습니다. На самом деле, итогом всего, что мы можем сказать, Евангелие, благовествование не происходит единым разом. 전도는 반복이에요, 반복. Благовествование, евангелизация – это повтор. 간절한 기도가 필요하고 Искренние молитвы необходимы. 많은 수고와 희생이 필요하고 Многие также труды и старания необходимы. 계속해서 실패를 반복하는 가운데에서 전해지는 거예요. Повторяя ошибки, повторяя неудачи, все это повторяется. 그렇기 때문에 우리가 때를 어떤지 못 어떤지 전하기에 힘써야 되는 겁니다. Но этот человек придет или нет, но несмотря на это, мы должны прикладывать все свои усилия и трудиться. 그러기 위해서 중요한 기회와 시간들이 주어지잖아요. Поэтому у нас появляются драгоценные возможности и время. 학예 수양회가 그와 같다라고 생각을 합니다. Я считаю, что летняя конференция подобна этим. 자, вещам. 우리가 Этому. 아무리 어렵고 힘들다라고 하더라도 Насколько бы нам трудно не было бы, 이제 절대로 멈춰서는 안 되는 일이 무엇일까요? но в чем мы не должны останавливаться и что мы не должны приостанавливать, в каком деле? 무슨 일일까요? Какое дело? 전도죠. Это евангелизация, да? 그리고 우리가 세상 끝날 때까지 가장 힘써야 되는 일이 무엇일까요? И до завершения этого мира, в деле, в котором мы со всем усердием должны трудиться, 전도죠. это тоже евангелизация. 우리가 절대로 게을러서는 안 되고 Ни в коем случае мы не должны лениться, 포기하지 말아야 될 일은 무엇일까요? не должны отказываться от этого дела. Что за дело? 전도죠. Это евангелизация. 왜일까요? Почему? 우리가 그 일을 위해서 부르심을 입은 거잖아요. Потому что мы получили призвание к этому делу. 우리가 전도하려고 이 땅을 살아가는 거잖아요. 그렇죠? Мы живем в этом мире для того, чтобы евангелизировать, то есть благовествовать. 그리스도인이 이 땅을 살아가는 이유와 목적은 다른 것이 없습니다. Цели и причины жизни христианина в этом мире нету других причин. 영혼을 구원받게 하기 위해서 전도하기 위해서 이 땅을 살아가는 거예요. 다른 이유가 없습니다. Он живет в этом мире, существует для того, чтобы проповедовать это Евангелие и спасать души новые. 그 일이 아니면 우리가 여기 있을 이유가 뭐가 있어요? Если этого дела не будет, если не это делать, зачем нам пребывать в этом мире? 구원 받은 즉시 주님 품으로 돌아가서 주님 곁에서 행복하게 지내는 것이 가장 좋은 일이죠. После получения спасения сразу же уйти к Богу, находиться с ним вместе, это, наверное, самое счастливое, самое 왜 лучшее 구원을 время, 받고 да? 난 이후에 우리를 이 땅에 남겨두셨을까요? Но после спасения, почему же Он нас оставил в этом мире? 단 한 가지입니다. Только лишь по одной причине, уважаемые. 전도예요. Это благовествование, 복음 전하라고 евангелизация. 남겨주신 겁니다. Он оставил нас в этом мире для того, чтобы мы проповедовали это Евангелие. 다른 것은 없습니다. Нету других дел. 이 세상에서 가장 귀한 것이 무엇일까요? В этом мире что же является самым драгоценным? 이 세상에서 하나님이 보실 때 가장 귀한 것은 한 영혼입니다. Самое драгоценное, что находится в этом мире перед Господом, по взгляду Господа, также это душа одна. 이 세상의 모든 것들은 썩어져서 없어지지만 В этом мире все сгниет и исчезнет. 한 사람의 영혼은 영원히 남습니다. Но одна душа человеческая останется на вечность. 그 уважаемые. 영혼이 천국에서 남던 지옥에서 남던 영원히 남게 됩니다. Эта душа останется в аду или в раю,
но она останется на вечность. 사람들이 이 땅에서 수고하고 노력하는 이유가 무엇이죠? В чем же старание, в чем же заключаются старания, труды людей этого мира? 아니, 무엇인가를 얻기 위해서 이제 수고하고 노력을 하잖아요. Все же стараются, трудятся для того, чтобы приобрести, заполучить что-то, да? 평생을 노력하고 수고하죠. Всю жизнь стараются, трудятся. 근데 그것이 헛된 이유는 무엇입니까? Но в чем же причина? Почему это все суетное? 그 모든 것이 썩어지고 없어지기 때문에 헛된 거예요. Это все суетное, потому что это все сгниющие и исчезающие вещи. 영원하지 않기 때문에 헛된 것입니다. Это суетное, потому что это не вечные вещи. 그런데 Но 하나님과 관계되는 것은 영원합니다. а то, что связано с Богом, это относится к вечным вещам. 그 중에서 복음을 전해서 한 영혼을 구원받게 하는 것은 Среди этого проповедь Евангелия одной души и спасение одной души 가장 영원히 빛나는 일이에요. самое в действительности драгоценное дело. 우리가 영원한 것을 남겨야 되지 않겠습니까? Разве мы не должны ли оставить что-то для себя на вечность? 우리의 수고와 노력이 헛되이 끝나는 것이 아니라 Чтобы наши труды, наши старания не оставались просто лишь впустую. 우리의 수고와 노력을 통해서 영원한 것을 남겨야 되잖아요. Мы же должны через свои старания, через свои труды оставить что-то для себя на вечность, уважаемые. 그러려고 지금 우리가 이 땅에 살아가는 거잖아요. Для этого мы живем в этом мире. 생각해 보십시오. Подумайте сами. 구원받은 이후에 우리가 이 땅을 살아가는 이 삶은요. После получения спасения жизнь в этом мире. 이제 하나님 앞에 영원한 것을 남길 수 있는 기회가 주어진 삶입니다. Это жизнь, в которой дана возможность оставить для себя что-то на вечность пред 우리가 Богом. 하루하루라는 시간을 보내죠. Ежедневные дни, которые мы проводим. 이제 별 생각 없이 그냥 하루하루 지나가는 삶들이 있어요. Есть жизни, да, которые живут одним днем, просто ни о чем не задумываясь, 근데 그렇게 한번 проживают. 생각해 보셨습니까? Но вы подумали, думали вы так? 이 세상의 Задумывались ли? 이 세상의 삶이 Жизнь в этом мире 다가오는 영원한 삶을 어떻게 보낼지 결정하는 시간이다라는 것을 то, что жизнь, временная жизнь на земле, это решающая жизнь, которая решает судьбу нашей вечной жизни. 그래서 헛되이 보낼 수가 없는 거예요. Поэтому мы впустую не можем тратить ее. 우리의 삶이 하루하루라는 그 가치가 결코 작지를 않습니다. Потому что ценность одного дня нами прожитого имеет большую ценность. 우리가 아무렇지도 않게 생각하는 이 하루하루가 영원한 것과 연결이 될 수가 있어요. Один день, который мы считаем, не воспринимаем воспринимаем как-то всерьез, однодневный срок даже решает судьбу нашей вечности. 그렇게 생각할 때 우리의 삶이 얼마나 귀한 것입니까? Если так посмотреть, насколько же тогда наша жизнь драгоценна? 그렇게 생각할 때 우리는 시간을 헛되이 보내지 않을 수가 있을 Когда мы 것 같아요. задумаемся об этом, когда мы будем размышлять об этом, мы не будем просто так впустую тратить наше время. 그래 보십시오. И посмотрите 우리는 еще. 정말 하나님께 너무나 큰 은혜를 입은 사람들이죠. Мы же те люди, которые получили действительно большую благодать от Господа, да? 너무 큰 은혜를 입었지요. Вы же получили большую благодать. 제가 여기 와서 형제자매님들이 제일 많이 하는 말이 뭔 줄 아십니까? Знаете, я приехал сюда, и больше всего какую фразу я говорю для братьев и сестер? 슬로바 복, Слово Бога. 슬로바 보가. Слово Бога. 하나님 감사합니다. 맞아요? Слава Богу. 그래요. Благодарность Господу. Слава Господу и благодарность 그러니까 Господу. 은혜를 입은 거를 알기 때문에 Почему? Потому что я знаю, что получил большую благодать. 이제 감사와 찬양이 입에서 정말로 이제 자연스럽게 나오시잖아요. Потому что благодарность и хвала Господу, она само собой из уст прорывается. 내가 받은 은혜가 얼마나 크다라는 걸 알기 때문이죠. Это все происходит из-за того, что я осознаю, какую я большую благодать получил от Господа. 근데 은혜 입은 자들이 Но те люди, которые получили благодать, 말로만 감사하다라고 끝내서는 안 되겠죠. конечно же, не должны только лишь на фразе завершать это все в слове благодарности своей. 은혜 입은 자들의 마땅한 삶의 모습은 어떠한 모습입니까? Образ благодарения для Господа, какой он должен? Образ жизни, каким он должен быть? 입으로는 누구나도 감사하다라고 이야기할 수 있어요. Слова благодарности может каждый говорить своими устами. 근데 정말 내가 은혜를 입었다라고 생각하는 사람들은 어떻게 Но 살아갑니까? те люди, которые считают, что они действительно получили большую благодать и благодарны за это, как они будут поступать? 하나님 감사합니다 말로만 끝나는 것이 У 아니라 них все завершается не на уровне слов,
Господь благодарен тебе. 그 은혜에 보답하는 삶을 살아가겠죠. Но они начинают жить жизнью воздаяния за эту благодать 네, 보세요. Господу. Посмотрите. 그 큰 은혜를 입은 우리가 하나님께서 그 큰 은혜를 입은 우리에게 가장 바라시는 것이 무엇일까요? Что же больше желает Господь видеть от нас, которые получили благодать большую? 그 큰 은혜를 주신 하나님께서 우리에게 가장 원하시는 것이 무엇일까요? Что же больше всего желает видеть от нас Бог, которые получили большую благодать? 하나님의 소원이 무엇일까요? В чем же желание Господа, надежда? 우리에게도 소원이 있죠. У нас тоже какое-то желание есть, да? 하나님께도 소원이 있다라고 생각해 보셨어요? А вы задумывались ли, какие надежды, какие вот мечтания у Господа есть? 우리에게 소원이 있는 것처럼 하나님께서도 소원이 있으십니다. Подобные мечтания, как и у нас есть, так и у Господа присутствуют. 가장 큰 소원이 무엇일까요? Самое большее, что это? 내가 구원을 얻은 것처럼 То, что как я получил спасение, 하나님을 알지 못하는 영혼들이 멸망하는 사람들이 한 영혼이라도 구원을 받는 것이 하나님의 소원입니다. желание Господа заключается в том, что хотя бы одна душа, не спасенная, пришла к Богу и получила спасение через нас. 틀림없죠. В этом нету сомнений. 여러분들도 하나님의 소원을 잘 알고 계시지 않습니까? И вы же прекрасно об этом знаете, да, уважаемые? 그런데 예수님의 십자가의 공로로 복음이 완성이 되고 한 영혼이 구원받을 수 있는 유일한 방법이 무엇입니까? Однако, каков единственный способ через Евангелие, которое было завершено, сделано посредством дел Иисуса на кресте распятого, какой путь? 한 영혼이 복음을 통해서 구원받을 수 있는 유일한 방법. Какой единственный способ, также, чтобы одна душа получила спасение? 그것이 무엇이죠? Что это? 오늘 이제 본문 말씀처럼 Как в этом заглавии сказано, в сегодняшнем начальном стихе, 이제 전도라는 방법이잖아요. это способ Евангелия. 전도를 통해서 проповеди. 사람이 구원을 받잖아요. Проповеди благовествования. Через благовествование люди спасаются, проповеди Евангелия. 전도란 진리를 깨달은 사람들이 진리를 전하는 것이죠. Евангелизм, то есть проповедь Евангелия, это проповедь истины. 전도를 통해서 우리가 전하는 십자가의 도가 멸망하는 사람들에게는 미련한 것이지만 믿는 우리들에게는 사람을 구원하는 하나님의 능력이시죠. Как в этом сказано, ибо для мира сего, для этих людей крест, Иисус, который был распят на кресте, он здесь для них является это каким-то юродством, а для нас это является в действительности большой премудростью. 때로는 사람들이 미련한 것이라고 손가락질을 합니다. Многие люди, считая это юродством, показывают пальцами. 하지만 우리가 전하는 그 복음이 저희들은 부끄럽지가 않습니다. Но Евангелие, которое мы проповедуем, мы не стыдимся его. 왜 부끄럽지 않습니까? Почему нам не стыдно за это? 로마서 1장에 기록된 대로 Как в Римлянам 1 главе было записано. 이 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이기 때문이에요. Потому что Евангелие это есть сила Божия для спасения всех, кто верит в нее. 그렇기 때문에 세상 사람들은 미련하다라고 생각하는 그 방법으로 우리는 복음을 전합니다. И через способ, используя нас в этой работе, живущих на этой земле, проповедуют Евангелие. 그 복음을 전도를 통해서 전하도록 하나님께서 정해 놓으셨어요. И способ, как можно проповедовать Евангелие, и также способ, как можно спасать эту душу, Господь установил. 그 일에 우리들이 사용이 되는 겁니다. И для этой работы мы используемся. 그 일을 하기 위해서 그리고 우리는 이 땅에 살아가는 거예요. Мы используем для этой работы, и живем мы в этом мире для этой работы. 이 땅에서 복음을 전하는 것은 하나님의 명령이자 또 우리에게 주어진 지상 최대의 이제 사명이죠. Проповедь Евангелия на этой земле – это заповедь Бога, и также мы величайшие миссионеры, то есть миссия, данная нам величайшая. 그와 동시에 하나님 편에서 우리에게 하는 가장 간절한 부탁이기도 합니다. В то же время это, с другой стороны, самая искренняя просьба Бога к нам. 데살로니가전서 2장 보겠습니다. Откроем 1 Фессалоникийцам 2 главу. 데살로니가전서 2장 4절 1 Фессалоникийцам, 2 глава, 4 стих. 247 страница 같이 읽겠습니다. Нового Завета.
1 Фессалоникийцам, 2 глава, 4 стих, если нашли, вместе прочитаем. «Но как Бог удостоил нас того, чтобы верить нам благовестие, так и мы говорим, угождая не человеком, но Богу, испытывающему сердце наше». 이 복음은 이제 하나님께서 나에게 부탁을 하신 거예요. 부탁을. Здесь говорится, что Господь также это просьба Господа к нам. 이거 진짜 대단한 이제 말씀 아닙니까? Это разве не удивительные или слова? 이보다 더 영광스러운 일이 있겠습니까? Больше этого, то есть есть ли еще более славная работа, чем это? 창조주가 피조물에게 부탁을 하고 있어요. Создатель просит нас, 모든 능력이 있으시고 부족하신 것이 없는 하나님께서 Бог, у которого нету немощи, у которого все из рук может, все он может сделать. 보잘것없고 가진 것 없고 연약한 저희들에게 부탁을 하고 있어요. Для нас, немощных, которые ничего не могут сделать, он просит, дает нам просьбу. 전도할 것을 부탁하고 Он 있습니다. просит об одолжении проповедовать Евангелие. 하나님이 나에게 부탁하셨습니다. Господь попросил нас. 그 меня. 부탁에 대해서 어떻게 생각하십니까? А к этой просьбе, как вы считаете? 여러분도 생각해 보세요. Вы сами подумайте, уважаемые. 직장에서 На работе. 사장님이 나에게 어떤 부탁을 합니다. Если бы мой начальник попросил меня об одолжении каком-то, 어떻게 하시겠습니까? что вы будете делать? 사장님이 부탁을 해요. Начальник, непосредственный ваш начальник, то есть хозяин какого-то предприятия, можно сказать, он просьбу, одолжение какое-то 그리고 сделал. 집안에서 가장 큰 어르신이 나에게 부탁을 합니다. И либо в доме моем, самый старший в моей семье, искренне попросил меня за какую-то услугу, может сделать. 만약에 대통령이 나에게 어떤 것을 간절하게 부탁을 해요. Или президент попросит меня об услуге какой-то, что-то сделать для него. 여러분들은 어떻게 하시겠습니까? Уважаемые, что вы будете делать в этих ситуациях? 마음을 다하고 최선을 다해서 그 부탁을 들어주기 위해 노력하겠죠. Вы же будете делать все возможное, чтобы удовлетворить, да, эту просьбу, также об этой услуге, чтобы угодить, сделать ее. 그러지 않습니까? Не так ли? 사람의 부탁도 최선을 다해서 들어주려고 노력을 하잖아요. Человек старается и делает все возможное для того, чтобы удовлетворить какие-то просьбы человеческие. 네, 전도는요? человеческие. А Евангелие 하나님의 부탁입니다. – это просьба Господа. 사람의 부탁이 아니라 Это не 전능하신 하나님의 부탁이셔요. Это не просьба человека, а Бога, который всемогущ. 네, 그 부탁에 대해서 우리는 어떻게 하고 있습니까? А как мы тогда относимся к этой просьбе? 우리가 정말 최선을 다해서 그 부탁을 들어주는 삶을 살아가고 있는지 Действительно ли мы живем той жизнью, в которой мы делаем все возможное, чтобы выполнить эту просьбу? 우리가 생각해 볼 필요가 있잖아요. Нам следует об этом задуматься. 전도는 사람의 예방이- 부탁이 아닙니다. Евангелизация – это не просьба человека, 나의 전부이신 하나님이 나에게 직접 하시는 부탁이에요. а это просьба самого всемогущего Бога, который создал меня. 근데 왜 부탁을 하실까요? Но почему же Господь просит нас об этом? 왜 그렇게 간절하게 부탁을 Почему 하실까요? же тогда искренне просит об этом Бог? 복음이 전해질 수 있는 유일한 길이 전도를 통해서이기 때문이에요. Потому что один путь спасения человека только через Евангелие. 우리가 전하지 않고 입을 닫고 있으면 이 복음이 전해질 수가 없기 때문입니다. Если мы не будем говорить, закроем свои уста, это Евангелие не сможет распространяться. 하나님께서는 한 영혼도 이뤄지는 것을 원하지 않습니다. Бог желает, чтобы ни одна душа не умерла. 이미 그리스도의 희생을 통해서 이 땅의 모든 죄를 사하시고 Он уже посредством своего дела совершил так, что всех простил людей в этом мире. 누구든지 주님께로 나와서 구원을 얻을 수 있는 길을 이미 열어 Он 놓으셨어요. уже раскрыл пути, по которому каждый желающий может прийти к Нему и получить это спасение. 그런데 많은 영혼들이 Но многие души, 그 길을 알지 못해서 나오지를 못하고 있습니다. они не могут прийти по этому пути из-за незнания своего. 그 길을 알 수 있도록 빛을 비춰주는 것이 그리스도인의 역할이죠. Но роль христианина в этом мире, как свет, сияющий в эту дорогу, которая ведет к этому. 그 길을 알 수 있도록
나팔을 불어주는 것이 그리스도인의 역할이죠. Работа христианина, роль христианина, как труба, которая которая трубит для того, чтобы они могли найти эту 근데 дорогу. 그 역할을 제대로 하지를 못하면 Но если эту роль свою не будет выполнять как 많은 должным 영혼들이 образом, 구원받지를 못하고 이뤄지게 되는 거예요. должным образом, если мы не будем выполнять этого, многие души не смогут прийти к Господу, и 그렇기 не 때문에 смогут 우리는요. найти эту дорогу. 그렇기 때문에 우리는 Поэтому мы 하나님에게나 구원받지 않은 사람들에게나 너무나도 중요한 위치에 있습니다. для спасенных людей и не для спасенных людей мы находимся в очень важном месте, то есть важную роль занимаем. 하나님은 나를 어떻게 바라보고 계실까요? Как же Господь на меня смотрит? 나를 바라보고 계시는 주님의 마음은 얼마나 간절하실까요? Насколько же искреннее сердце Господа, которое взирает на нас? 정말 간절하지 않겠어요? Разве Он не искренне ли желает? 나를 구원해 주시고 Он спас меня. 나를 구원해 주신 것으로 하나님의 계획 끝나는 것이 아닙니다. Но план Господа не завершается на том, чтобы просто лишь нас спасти. 나 한 사람을 구원해 주신 목적이 무엇입니까? Цель спасения одного меня, человека, 나와 관계된 많은 사람들이 구원을 얻을 수 있는 통로로 사용하기 위해서 나를 구원해 주신 거예요. Он спас меня одного для того, чтобы я мог проповедовать Евангелие всем окружающим людям, окружающей среде, которая находится вокруг меня, 나를 통해서 через меня, 나와 관계된 사람들이 к тем людям, которые имеют ко мне отношение. 구원의 길로 인도되기를 원하시는 것이 하나님의 계획이십니다. План Божий для того, чтобы мы стали теми путеводителями к этой дороге. 사실은 나 한 사람을 보는 것이 아니라 Но 나와 관계된 모든 사람들을 하나님께서는 보고 계셔요. Господь смотрит не только лишь на меня одного, а на окружающих меня также людей. 그리고 그런데 그 마음을 알고 정말 힘써서 복음을 전하며 살아가는 삶을 그리스도인들이 살아간다면 Если человек, христианин, зная это сердце, будет жить подобным образом, 하나님의 마음은 어떠실까요? сердце Господа каким будет? 보기만 해도 기쁘시겠죠. Конечно же, он будет только лишь радоваться и смотреть на это. 보기만 해도 즐겁겠죠. Даже когда он посмотрит на это, будет радоваться его сердце. 그리고 좋은 것을 막 주고 싶지 않으시겠어요? И разве Господь не захочет ли даровать для этого человека лучшее что-то? 그걸 잊지 않고 하늘에서 주실 상을 하나하나 쌓아놓고 가시겠죠. Не забудет ни о чем и каждую награду приготовит за то или иное дело. 영원한 것을 많이 쌓아놓고 계시겠죠. На вечность он будет много копить для нас что-то. 그런데 반대로 Но наоборот, в 복음 противоположном 부탁을 случае, 전할 부탁을 받은 그리스도인들이 전도하지 않고 있다라고 하면은 если христиане не будут проповедовать Евангелие, которое и не будут слушать просьбу, которая 하나님의 была от 마음은 Господа, 어떠실까요? сердце Господа каковым будет? 이제 속이 타들어가시지 않을까요? Разве не будет ли он не удовлетворен этим? 전도는 Евангелие 하나님의 간절한 부탁입니다. – это искренняя просьба Господа. 사실 그 부탁을 들어드리기 위해서 우리는 모든 것을 다 걸어야 되는 거예요. Я должен рискнуть всем, чтобы удовлетворить этот запрос Господа. То 우리가 есть 은혜 услышать эту 받았다라고는 просьбу. 생각하죠. Мы же считаем, что мы получили 그리고 그 благодать, 은혜가 да? 크다라는 것은 생각합니다. И мы задумываемся о величии этой благодати. 그리고 우리가 받은 그 은혜가 귀하다라는 건 잘 알고 있습니다. И мы хорошо вместе с вами осознаем, что это драгоценная благодать. 그렇다면 Но если это так, 그것이 정말 진실되다면 если это искреннее ваше желание, 그 은혜에 보답하는 삶을 살아가야 돼요. тогда нужно жить воздаяние за эту благодать. 그 최선의 길이 천도입니다. Способ старания к этому – это евангелизм. 그리고 그것이 썩지 않는 영원한 것을 남기는 가장 가치가 있는 일이에요. И это самое ценное, что остается на вечность. 우리가 복음을 전하는 것이 얼마나 귀한 것인지를 잘 알고 있습니다. Мы хорошо вместе с вами осознаем, насколько же важно евангелизировать, то есть благовествовать. 그렇기 때문에 구원받은 사람들은 누구나 전도하고 싶으실 거예요. Конечно же, каждый человек, который получил спасение, хочет проповедовать Евангелие. 누가 전도를 하고 싶지 않겠습니까? Кто не хочет евангелизировать? 하지만 Но 이제 전도를 만나가? 방해하는 많은 것들로 인해서 전도의 일을 소홀히 할 수가 있고 또 전도의 일을 또 포기할 수도 있어요. Однако из-за многих факторов внешних, препятствующих этой евангелизации, человек может не выполнить эту работу, то есть отказаться от него. 우리가 전도할 때 많은 어려움들을 겪게 되죠. Когда мы благовествуем, евангелизируем, многие трудности могут нас постигнуть, да? 우리가
있는 것 때문에 많은 어려움을 겪게 될 때도 있고 Есть моменты, когда мы проповедуем евангелизацию и сталкиваемся со многими трудностями. 우리가 없는 것 때문에 또 많은 어려움들을 겪을 수도 있어요. Иногда у нас могут возникнуть трудности из-за того, что у нас что-то нету, может. 좀 먼저 없는 것들을 한번 좀 생각을 Давайте 해볼까요? сначала рассмотрим то, чего нету у нас. 전도할 때 없는 것이 무엇일까요? Что не хватает в евангелизации? 이게 복잡한 게 아니라 Это не трудные какие-то вещи. 내가 이게 없어서 전도하기 힘들다. Мне трудно проповедовать Евангелие из-за того, что у меня этого нету. 내가 이게 있으면 전도할 수 있는데 Если- 이게 없어서 전도하기가 Если 힘들다. бы у меня было это, я бы проповедовал это Евангелие, но у меня этого нету. 첫 번째 무엇이 없을까요? Первое, что это? 시간이 없다. Нету времени. 시간이 없다. Нету времени. 평상시에는 그렇게 시간이 많은데 В обычное время для себя много времени уделяю. 전도 집회 뭐 수양회를 앞두면 다 어디로 도망가요. Если семинары происходят, там конференции какие-то, все куда-то убегают. 내가 뭐 할 시간들은 많이 있는데 Для себя времени много находят. 전도할 때만 되면 시간이 없어요. Но когда только время приходит к благовествованию, ни у кого нет времени. 시간이 없어요. Нету 그렇죠? времени, да? 그리고 두 번째는 Второе. 무엇이 없을까요? Что еще нет? 자, 물질이 없어요. Нету средств. 물질이 없어요. Средств нету. 자, 복음은 반드시 물질이 있어야죠. 물질의 희생이라는 것이 필요하죠. Евангелие, несомненно, в процессе евангелизации нужен такой аспект, как средства, финансы, да? В это тоже нужно также трудиться и стараться в этом. 네, 마태복음 6장 한번 보실까요? Откроем Матфея 6 глава. 마태복음 6장 Матфея 6 глава, 21절 21 стих. Матфея 6 глава, 21 стих. Матфея 6 глава, 21 стих. 같이 읽겠습니다. Если нашли, вместе прочитаем. «Ибо где сокровище ваше, там будет и сердце ваше». 내가 가지고 있는 물질을 사실은 어디에다가 사용을 하고 있는가? Куда я использую средства, которые у меня есть? 한번 생각해 보세요. Сами подумайте, уважаемые. 나한테 돈이 있어요. Вот у вас есть деньги, да? 이 돈을 사실 어디에다가 가장 많이 사용하고 있는가? И куда же вы больше всего используете эти свои деньги? 이제 보물이 있는 곳에 내 마음이 있다라고 하잖아요. Сказано здесь, где ваше сокровище, там будет и сердце ваше. 물질이라고 하는 것은 내 마음 가는 곳에 가장 많이 쓰이게 되거든요. Потому что средства, да, финансы, куда уходят эти средства, туда и ваше сердце вливается. 사실 물질을 가장 많이 투자하는 곳에 거기에 사실은 내 마음이 있는 거거든요. На самом деле, куда вы вливаете свои средства, туда и вы и вливаете свое сердце. 근데 보세요. Но посмотрите, 내가 전도를 할 때 물질이 없어서 힘들다. я не могу благовествовать из-за того, что у меня нету средств, 왜 힘들까요? нет финансов. Почему трудно? 사실은요. На самом деле 내가 하고 싶은 거 다 하고 남는 걸로 전도하려고 그러니까 힘든 거예요. трудно, потому что человек использует все для себя, а потом остающиеся какие-то средства хочет использовать для евангелизации. 내가 살 거 다 사고 Что хочет 내가 покупать, 다 할 거 다 покупает. Все, что хочет делать, 내가 делает. 원하는 на 거 다 эти 하고. деньги. Все, что желает, он делает. 그리고 나서 тоже. 남는 걸로 하려고 그러니까는 없는 거예요. А потом, когда он на оставшиеся хочет евангелизировать, конечно, ему становится трудно в этом плане. 그런 경우들이 많습니다. Есть много таких ситуаций. 이제 어떤 자매님이 있었어요. Одна сестра в Корее, 참 이 자매님을 보면은 참 나이는 어리지만 신앙적으로 정말로 배울 게 많다라고 생각하는 자매님이 있었어요. была одна сестра, которая возрастом она была маленькая, но с точки зрения жизни и веры многое чему можно было у нее научиться. 대학생이에요. Она студентка. 그리고 집에서 또 이제 멀리 떨어져서 살아가지고 이제 돈도 사실은 별로 없죠. И из-за того, что она вдали от своего дома живет, поэтому у нее и денег 그래서 мало. 부모님이 보내주시는 조그만 용돈으로 생활을 해요. И вот она живет на те деньги, которые малые деньги, которые родители отправляют с ее города. 근데 그 자매님이 용돈을 받으면 뭘 가장 먼저 하시는 줄 아셔요? И эта сестра, которая получает эти карманные расходы, свои деньги, 11조부터 да, в первую 11조부터. очередь, что она делает? Она отделяет на десятины. 가장 먼저는 하나님께 드릴 것부터 먼저 В 떼놓습니다. первую очередь она отделяет все, что дарует Господу. 그리고 뭐 하시냐면요. А дальше что она делает? 항상 그 자매님 가방에는 선물이 있어요. Всегда у этой сестры в сумке есть подарок, лежит 어떤 подарок. 선물일까요? Какой подарок?
전도하는 대상자들을 만났을 때 나누어 준 선물이에요. Это подарок, который она раздает тем людям, с которыми она встречается с целью благовествования. 그리고 형제자매님들을 만났을 때 형제자매님들에게 드릴 선물이에요. И также подарки, которые она раздает братьям и сестрам, когда она встречается с ними. 물론 값지고 큰 거는 아니죠. Конечно же, это не такие большие какие-то подарки ценные, да? 근데 가방에 보면은 항상 그 선물들이 채워져 있고 만날 때마다 형제님 이거요 그러면서 나누어줘요. И ее сумка всегда наполнена этими подарками. Когда она встречается, вот брат, это вам подарок, раздает так. 그리고 대학교에서 전도할 친구들이 만났을 때 꼭 그 선물 시간 하나씩을 줘요. И когда встречается с друзьями, которые находятся в институте, да, в институте, она как благовествуя этим людям, она дает эти подарки по одному. 그 작은 용돈을 받고 Она малые эти средства, свои карманные расходы берет. 가장 먼저 주님과 주님의 일을 위해서 그것을 다 준비해 놓는 거예요. В первую очередь все она отделяет для Господа и приготавливает это для Бога. В первую очередь. 그런 사람들에게 물질이 없어서 전도를 할 수 없다라는 말이 나올 수가 있을까요? У этих людей может ли фраза из уст выйти, что из-за нехватка средств я не могу благовествовать? 보십시오. 시간이 없어서 물질이 없어서 전도하지 못한다라는 건 순서가 바뀌었기 때문에 그렇게 되는 거예요. Посмотрите, не хватает времени для благовествования, не хватает средств для благовествования. Все это происходит, потому что местами все поменяно у вас. 먼저는 나를 위해서 사용을 하고 남는 것으로 주님을 위해 살려고 그러니까 부족한 거죠. У человека поменяно местами все, потому что он использует в первую очередь все для себя, а потом начинает использовать для евангелизации. 먼저는 주님이 먼저가 돼 보십시오. 부족하지 않습니다. Но когда Господь станет в первую очередь и местами поменяете, тогда все будет хватать, и всего будет 그리고 достаточно. 제가 한국에 있을 때 대학생들하고 많이 교제를 И 했는데 когда я находился в Корее, я много 네. общался со студентами. 대학생들이 돈이 어디가 있겠어요, 그렇죠? У студентов какие могут быть там деньги 근데 большие, 교회에서 да? 전도는 최고로 잘합니다. Но самое лучшее, кто проповедует Евангелие в церкви, это студенты. 너무 귀해요. Очень драгоценные. 돈이 없어요. 용돈 받고 살아가는데 알바도 잘 못해요. 신앙생활 하기 힘들어지니까는. Они берут карманные расходы свои, на это живут, и подрабатывать им даже трудно, потому что если на подработку выйдешь, тебе трудно будет жизнью веры трудно 근데 будет жить. 전도하려고 그러면은 그냥 말로만 해서 전도가 되는 게 아니잖아요. Но когда ты благовествуешь, проповедуешь Евангелие, только же словами все не происходит это. 그 사람의 마음을 열기 위해서 물질이라는 것이 희생이 돼야 되잖아요. Для того, чтобы раскрыть сердце этого человека, нужно же средства, нужно какие-то финансы. 근데 돈이 어디 있어요? 용돈 받아 Но у них 쓰는데. денег нету, они живут на карманные расходы свои. 근데 어떻게 하시는 줄 아세요? Но знаете, что они делают? 밥 먹을 때 라면 먹어요. Когда кушают, когда у них время покушать настает, они рамен кушают. 한국은 라면이 굉장히 쌉니다. Потому что в Корее самое дешевое это рамен. 그냥 카페 가서 뭐 먹을 때 리표시가 하나 먹는 거예요. И когда сравнимо с этим, когда идут в кафе, кушают только одну лепешку. 자기가 Так можно 먹을 сравнить. 거 못 먹고 모아둡니다. И они сами нормально не питаются, но берегут эти деньги 그리고 и также оставляют. 그리고 어떤 형제 자매님들은 한 끼를 아예 안 먹어버려요. Но одна сестра, она вообще она пропускала одно питание свое. 그래서 물질을 모읍니다. Таким образом, они копят 그래서 전도할 영혼들에게 맛있는 거를 사주는 거예요. и вкусную еду покупают для тех людей, для которых хотят благовествовать. 그런 마음으로 계속 희생을 하면서 마음을 계속 가는 겁니다. И с таким сердцем они, благовествуя, все время начинают также обрабатывать почву сердца этого 그리고 человека. 말씀 들어보자라고 전도하는 거예요. После этого они говорят, послушай слово и благовествуют тем 그런 самым. 형제 자매님들에게 물질이 없어서 전도할 수가 없다라는 말을 할 수가 있을까요? Они, можно ли сказать этим братьям и сестрам, таким братьям и сестрам, что из-за нехватки средств я не могу благовествовать? 사실 내가 물질이 없어서 전도하지 못한다는 것은 내가 할 거 다 하고 남는 것으로 전도하려고 하니까는 사실은 어려운 거예요. На самом деле не могу благовествовать из-за нехватки средств, финансов. Это все происходит потому, что местами все поменено, и человек в первую очередь тратит для себя, а потом для евангелизации. Если он будет делать наоборот, всего будет достаточно. 그리고 우리가 전도할 때 가장 없어서 힘든 것이 무엇입니까? И более 많은 사람들이 всего, 얘기하는 거죠. когда мы проповедуем Евангелие, благовествуем, наиболее трудное, что
чего у нас нету? 전도할 사람이 없습니다. Нету 네. того, кому можно благовествовать. 전도할 человека. 대상이 없습니다. У меня нету человека, кому я буду благовествовать. 할 만한 사람들은 다 했고 Кому можно было, я всем поблаговествовал. 해야 되는 사람은 도저히 안 될 것 같고 Каким людям нужно благовествовать, они никак не могут. никак 도무지 не 전도할 принимают. 사람이 없습니다. Нету человека, которому я могу благовествовать. 진짜 그럴까요? Действительно ли это так? 그게 전도 못하는 이유가 될 수 있을까요? Это может ли стать причиной того, что человек не может благовествовать? 절대로 그렇지 않습니다. Это не так. 정말 전도할 마음이 있고 Если у человека есть желание благовествовать, 정말 전도에 힘쓴다면 если он в действительности трудится для евангелизации, 하나님께서 찾는 영혼을 붙여주시는 거예요. Господь прилепляет души к этому человеку, кому можно 내가 благовествовать. 그 영혼을 찾아서 구원하는 것이 아니라 Я не благовествую, ища этого человека, там не ищу этого 정말 человека. 전도를 향한 그 뜨거운 열정이 있고 Если у человека действительно есть такое пламенное желание благовествовать, 전도할 마음이 있으면 하나님이 그 영혼을 붙여주시는 если у 겁니다. него есть желание благовествовать в сердце своем, к этому человеку Господь прилепляет душу, которому можно благовествовать. 성경에는 그런 예들이 많이 기록되어 В 있죠. Библии очень много таких примеров записано. 살펴볼까요? Да? Давайте некоторые 사도행전 10장에 рассмотрим. 보면 Деяние 14 главе. 이방인 고넬료가 나오죠. Там язычник под именем Корнилий, да? 이 고넬료는 이달리아의 백부장입니다. Корнилий, он был также военачальником. 그런데 이 고넬료는 구원을 받지를 못했어요. Но этот человек, Корнилий, не получил спасения. 구원을 받지는 못했지만 하나님을 경외하고 정말로 하나님을 찾는 영혼이었죠. Хоть и не получил спасения, но был человеком, который действительно боялся Господа, богобоязненным, и также который искал Бога. 그래서 그 고넬료와 또 그 고넬료의 가족들을 어떻게 하나님께서 구원해 주십니까? Но этого самого Корнилия и его семью каким способом Господь спасает? 고넬료에게 베드로를 보내 주시잖아요. Корнилию отправляет апостола Петра, да? 찾는 영혼에게 베드로를 보내 주셔서 아포스톨- 말씀을 전하게 하고 Апостола Петра отправляет Корнилию к душе, которая ищущей душе, и благовествует ей. 고넬료와 그 가족들이 구원을 얻게 하잖아요. А Корнилий потом делает так, что его семья спасается. 베드로가 고넬료를 알았습니까? Петр знал Корнилия? 그 가족들을 알았어요? Петр знал его семью? 전혀 모르는 사람이었죠. Это был человек, который не знал их, да? 하지만 베드로가 정말로 복음을 전하는 그 일에 최선을 다할 마음이 있었죠. Но у Петра было желание и в действительности стремление сделать все для проповеди Евангелия. 그리고 모든 것을 다 복음을 위해서 쏟아 부었었죠. И все он даровал, и все возлил для евангелизации. 그런 베드로를 사용해서 고넬료에게 복음을 전하게 해주시는 거예요. Используя такого Петра, Господь проповедует Евангелие также Корнилию. 영혼은요 하나님이 붙여주시는 겁니다. Душу прилепляет сам Господь. 내가 어떤 영혼을 정해가지고 이 사람한테 말씀을 전해가지고 구원받게 하는 게 아니에요. Я не принимаю там, не подтверждаю какую-то душу или какого-то человека, и ему целенаправленно как-то благовествую. 그 Нет. 영혼은 하나님께서 붙여주시는 거예요. Эту душу сам Господь прилепит. 사도행전 16장 한번 보겠습니다. Деяния откроем 16장 16 главу. Книга апостолов Деяния, 16 глава. Книга апостолов Деяния, 13절, 14절에 15절까지 읽어주세요. 16 глава. Деяния, 16 глава, с 13 по 15 стихи. С 13 по 15 стихи, если нашли, вместе прочитаем. В день же субботний мы вышли за город к реке, где по обыкновению был молитвенный дом, и, сев, разговаривали с собравшимися там женщинами. И одна женщина из города Фиатир именем Лидия, торговавшая багряницею, чтущая Бога, слушала, и Господь отверз сердце ее внимать тому, что говорил Павел. Когда же крестилась она и домашние ее, то просила нас, говоря: «Если вы признали меня верною Господу, то войдите в дом мой и живите у меня», и убедила нас. 사도 바울과 또 실라와 또 누가가
지금 이제 전도 2차 여행을 떠난 거잖아요. 그렇죠? Вот посмотрите, здесь Лука, Сила и также Павел. Они проповедуют Евангелие, да? 빌립보라는 지역에 도착을 했습니다. Они прибыли в место Филиппа. 아는 사람이 있었을까요? Там были люди, которых они знали, да? 그곳에 이들이 아는 사람들이 있었을까요? Среди этих людей были ли знакомые их? 아는 사람이 있어서 거기 가가지고 복음 전해가지고 그렇게 전도되게 됐을까요? Они проповедовали Евангелие, поехали на то место от того, что у них есть знакомые, от того, что они знают этих людей? 누구를 정해놓고 갔을까요? Или там с кем-то договорились и потом поехали? 그렇지 않았어요. Нет, так не было. 사실은 이들이 얘기할 때 우리가 전도할 사람은 없습니다라고 얘기해야 되는 상황이잖아요. Вот ситуация, где должно было говорить, нету людей, которым нам нужно благовествовать, вот они могли так говорить. 하지만 하나님의 너. 말씀에 순종해서 갔습니다. Они, послушая Слову Господа, пошли. 또 к곳에서 이 전도될 땅. 영혼을 하나님께서 붙여주셨어요. И там Господь сам прилепил души, к которым можно было 누구를 благовествовать. 붙여주셨습니까? Кого же прилепил Господь? 루디아를 붙여주셨죠. Лидию. 그리고 귀신 들린 여종을 И 붙여주셨죠. также бесновато одержимую бесом рабыню. 감옥을 지키는 간수를 И 붙여주셨죠. тюремного стражу, который прилепил Господь. 그래서 그들을 구원해 주시고 Он спас этих людей. 그리고 그들의 가족들을 구원해 주시고 И после этого также спаслись их семьи. 빌립보 교회가 생기게 되었죠. И основалась Филиппийская церковь. 유럽 최초의 교회입니다. Это первая церковь в Европе. 그래서 그 빌립보 지역을 중심으로 유럽의 복음이 쭉 번져나가게 되잖아요. И через Филиппийскую церковь, первую церковь, распространилось Евангелие во всю Европу. 보십시오. Посмотрите, 전도할 대상이 없어서 전도 못한다라고는 얘기할 수가 없습니다. не можем мы говорить, нету человека благовествовать, поэтому не можем. 그거는요. Это 아무런 문제가 안 돼요. за собой никакой проблемы не несет. 전혀 문제가 되지가 않습니다. Никакой проблемы. 내가 진짜 전도할 마음이 있고 Если у меня есть искреннее желание 그 일에 благовествовать, 정말로 힘쓴다면 если я буду трудиться для этого, 전도할 영혼은 하나님께서 붙여주시는 거예요. тогда Господь прилепит сам ту душу, которую можно благовествовать. 사도 바울이 간절히 기도하고 부탁했던 내용들이 있습니다. Есть также смысл и вещи, которые просил апостол Павел. 골로새서 4장입니다. Колоссянам 4 главу откроем. Колоссянам 4 глава. 246 страница. 246 страница Новый Завет. 4 глава, 3 стих. Если нашли, вместе прочитаем. «Молитесь также и о нас, чтобы Бог отверз нам дверь для слова, возвещать тайну Христову, за которую я и в узах». 사도 바울이 Апостол Павел. 이제 여러 나라를 돌아다니면서 이제 선교를 할 때 Когда апостол Павел путешествовал по разным странам для выполнения миссионерской работы, также по проповеди Евангелия, 처음 땅을 밟으면서 복음을 확장을 할 때 когда он впервые вступал ногами, то есть стопами на эту землю, когда начинался процесс 그곳에 евангелизации, 아는 사람들이 있었을까요? там были ли знакомые люди? 전도할 대상들을 정해놓고 그곳으로 향했을까요? Или там он договорился как-то, или договорился с какими-то людьми, которым он будет благовествовать? 아니죠. Нет, конечно. 그렇기 때문에 사도 바울은 하나님께 간절히 구했습니다. Поэтому апостол Павел искренне просил Богу, 전도할 영혼을 붙여주시라고. чтобы Господь прилепил души, которым можно 제발 благовествовать. 전도할 영혼을 붙여주십시오. Прилепи ко мне души для того, чтобы кому я могу возвещать эту тайну. 하나님이 인도하신 그 땅에 가서 내가 그 땅을 밟는데 그곳에서 전도할 수 있는 영혼을 붙여주십시오. Я пошел на эту землю, пошел по этой земле для того, чтобы проповедовать это Евангелие, вступил на эту землю, и он искренне просил Господа для того, чтобы он прилепил, Господь прилепил эту душу, кому можно 그리고 благовествовать. 그것을 교회들에게 기도 부탁했잖아요. И эту молитвенную просьбу он распространял для всех 하나님이 церквей. 이곳에 전도의 문을 열어주실 수 있도록 기도해 주시라고. Молитесь также, чтобы Бог отверз нам дверь для слова здесь сказано. 전도의 문은 하나님이 열어주시지 않으면 열릴 수가 없습니다. Дверь Евангелия. Если Господь не раскроет эти двери, невозможно будет ничего сделать. 선교도 전도도
하나님의 허락하신 가운데에서 이루어지는 거예요. И миссионерство, и евангелизация также осуществляется с Божьего разрешения. 근데 그 전도의 문은 어떻게 열까요? Но как можно, двери евангелизации, как распахиваются? 기도로 두드리고 기도로 열리는 거예요. Молитвою, искренней молитвою раскрываются. 그것을 안다면 Если это знает 우리가 человек, 전도할 대상이 없어서 전도할 수 없다라는 핑계를 댈 수가 없습니다. если вы знаете это, вы не можете также оправдываться тем, что у нас нет душ, которым можно благовествовать. 그렇게 핑계 댈 수가 없어요. Такого оправдания у человека быть не 보세요. может. 야, 내 Посмотрите, 진짜 전도할 사람 없어. у меня нету человека, кому я могу 내가 благовествовать. 내가 전도할 수가 없어 그래서. Поэтому я не могу благовествовать. 그렇게 할 때 기도하십니까? В этот момент вы молитесь 하나님께 정말 전도할 영혼을 붙여 주시라고. для того, чтобы Господь прилепил эти души к вам. 전도의 문을 열어 주시라고. Для того, чтобы Господь раскрыл эти двери 간절하게 기도하십니까? евангелизации. Вы искренне молитесь в этом? 정말 전도할 영혼을 붙여 주시라고 주님 앞에 무릎 꿇고 구하고 계십니까? Перед Господом вы преклоняете свои колени, находитесь ли в молитве искренне для того, чтобы в просьбе для того, чтобы Господь прилепил этого человека? 기도하는 사람은 Человек, который молится, 전도할 사람이 없다라는 말은 하지 못해요. он не может говорить о том, что у него нету души, которой можно благовествовать. 생각해 보세요. Сами подумайте об этом. 사실은 전도를 하지 못하는 이유 중에 Одна из причин, которые препятствуют для евангелизации, 시간이 없고 нету времени, 물질이 없고 нету финансов, 전도할 대상이 없는 것은 그건 전혀 문제가 되지 нету 않아요. людей, которым можно благовествовать. Это ни в коем случае препятствием и проблемой стать не может. 가장 큰 문제는 Самая большая проблема, 사실은 전도할 마음이 없기 때문이에요. потому что нету желания благовествовать. 전도할 마음이 없기 Потому 때문입니다. что нету желания благовествовать. 전도할 마음이 있으면 Если есть желание благовествовать, 하나님께서 반드시 전도가 될 영혼을 붙여주시고 тогда обязательно Господь прилепит души, которым можно 전도할 수 있는 благовествовать. 시간을 허락해 주시고 И Господь даст время, которым можно будет благовествовать. 전도에 사용될 물질들은 채워주시는 И 거예요. Господь даст финансы, средства, которые можно и будет использовать 사실은 для евангелизации. 없는 것 때문에 문제가 되지가 않습니다. На самом деле не возникает проблем из-за того, что чего-то нет. 전도할 때 없는 것 때문에 어려울 거는 없어요. Нету проблем, нету трудностей в процессе евангелизации из-за каких-то недостатков. 없어서 간절히 чего-то. 구하는 것입니다. Из-за того, что нету, мы искренне начинаем просить. 없기 때문에 의지하고 간절히 매달리는 거예요. Из-за того, что нету, поэтому мы начинаем искренне уповать и держаться за Господа. 없는 것은 하나님이 채워주시는 겁니다. Чего нету, Господь сам восполнит. 내 문제는 Но проблема 내 마음이에요. – это мое сердце. 제일 큰 문제는 Самая большая проблема 없는 것 중에서 가장 큰 문제는 내가 전도할 마음이 없으면 그게 가장 큰 문제예요. из-за всех проблем, из-за отсутствия каких-то вещей, самая большая проблема – отсутствие моего желания 사실 благовествовать. 마음만 바뀌면은 모든 게 다 사실은 해결될 수 있는 것들입니다. На самом деле, если только лишь поменять сознание и сердце, да, тогда все возможно будет. 그런데 Но 이제 전도를 정말로 방해하는 것은 в действительности, что препятствует для евангелизации, 없는 것 때문이 아니에요. из-за не тех вещей, которых у вас нету, 있는 не 것 хватает. 때문입니다. Из-за тех вещей, которые у вас есть. 있는 것이 더 문제예요. Если есть, это большая проблема. 우리가 없는 것이 사실은 대부분인데 На самом, 있는 것이 있어요. на самом деле у многих чего-то нету, но есть какие-то вещи, которые есть, и это проблема тоже. 무엇이 있을까요? Что же есть? 전도를 방해하는데 가지고 있는 것. Все, что вы имеете, которое препятствует евангелизации. 두려움이죠. Страх. 두려움이죠. Страх. 가장 전도를 방해하는 것은 두려움이에요. Самое большое препятствие для евангелизации – это страх. 핍박에 대한 두려움, Страх о гонениях, 거절에 대한 두려움, страх быть отвергнутым, 전도를 실패했을 때 그 관계가 좀 서먹해지는 것에 대한 두려움, страх от разрушения отношений с этим человеком после евангелизации ему, 그나마 이제 지켜지고 있는 그 가정이 깨질 것 같은 두려움. страх о том, что разрушится мир и покой в этих отношениях наших. 전도를 하는데 가장 크게 방해가 되는 것은 Самое большое, что может быть препятствием в процессе 우리가 евангелизации, 가지고 있는 사실은 두려움 때문일 겁니다. все это из-за нашего страха.
마태복음 10장에 보면 Матфея 10 главе сказано. 예수님께서 제자들을 부르시고 Иисус призвал своих учеников 그러니까 유대 땅에 이스라엘 땅에 두루 도나라 다니게 하면서 유대인들에게 전도하게 하셨습니다. и, призвав своих учеников, попросил их обойти землю Израиля, чтобы проповедовать евреям. 근데 예수님께서 그 제자들에게 가장 많이 하신 말씀이 뭘까요? Но какое же слово больше всего говорил Иисус для своих учеников, находясь среди них? 권능까지 주셨죠. 능력까지 주셨습니다. Он все дал. Он дал им возможности, дал им силу, да? 근데 그 제자들에게 계속 반복하면서 하시는 말씀이 Но 있어요. больше всего, каждый раз повторяя, твердил своим ученикам, что же это? 무엇이었을까요? Что же это? 두려워하지 말아라. Не бойтесь, 두려워하지 말아라. не бойтесь, 두려워하지 말아라. не бойтесь. 왜일까요? Почему? 전도에 있어서 가장 큰 어려움이기 때문이죠. Потому что это самое трудное в благовествовании, в процессе благовествования. 전도를 방해하는 가장 큰 어려움이 바로 두려움 때문이기 때문이죠. Самое большее препятствие может человек получить в процессе евангелизации от страха своего, собственного страха. 예수님의 제자들에게도 두려움이 있기 때문에 두려워하지 말라라고 하신 거예요. Поэтому Иисус и повторял своим ученикам, не бойтесь, потому что и у учеников Иисуса присутствовали страхи. 예수님의 제자들에게도 두려움이라는 것이 분명히 있었습니다. Поэтому также у учеников Иисуса, безусловно, присутствовали эти страхи. 누구나 육신의 눈이 있기 때문에 Потому что у каждого есть физические глаза свои. 눈에 보이는 상황들로 인해서 두려움을 가질 수가 있어요. Конечно же, человек может иметь в себе страх из-за внешнего фактора какого-то, внешних каких-то ситуаций. 구약에 보면 Но если посмотреть 모세가 죽은 이후에 이 여호수아에게 믿음을 가진 그 여호수아에게 하나님께서 하신 말씀이 в 있습니다. Ветхом Завете, после смерти Моисея, есть слово от Бога к Иисусу Навину, который имел веру. Вот обещанное слово было ему. 이 여호수아가 누구입니까? Кто такой Иисус Навин? 이스라엘이 출애굽한 이후에 하나님께서 이스라엘 민족들에게 가나안 땅을 허락해 주셨죠. После исхода израильского народа из Египта Господь даровал израильский народ в правлении Иисуса Навина, то есть 그리고 в 가나안 видении 땅에 Иисуса Навина. 들어가기 전에 12명의 정탐꾼을 미리 가나안 땅에 들어가서 그 땅을 보게 했습니다. И также он был одним из 12 разведчиков, то есть 12 соглядатаев, которые вошли в ханаанскую землю перед тем, как израильский народ туда вошел. 그 사건이 민수기에 기록되어 있죠. Это событие записано в числах. 그 중에서 여호수아 갈렙을 제외하고 10명의 정탐꾼은 그 가나안 땅을 보고 두려워했습니다. И вот эти 12 разведчиков, из 12 разведчиков, 10 разведчиков, они находились в страхе за этой земли ханаанской. 이미 Да? 하나님께서 약속하신 땅임에도 불구하고 이 땅은 우리들이 차지할 수가 없다. И хоть и безразлично относясь к обещанию Господа, что эта земля перейдет во владение израильского народа, они начали говорить, мы не сможем завладеть 여기 사는 ею. 사람들은 너무 강하다. Там живущие люди очень сильные. 우리 다시 애굽으로 돌아가자. Давайте мы вернемся обратно в Египет. 오히려 가나안 땅으로 인도한 그 모세와 아론을 원망했었죠. Наоборот, они начали роптать на Аарона и Моисея, которые вывели их из Египта. 하지만 여호수아 갈렙은 어땠습니까? Но Иисус Навин и Халев, они какими были на тот 민수기 момент? 14장 9절에 앞에 보시면 Насчет Иисуса Навина и Халева. 읽어보세요. Числа, 14 глава, 9 стихе, на экране вместе прочитаем. «Только против Господа не восставайте, и не бойтесь народа земли сей, ибо он достанется нам на съедение. Защиты у них не стало, а с нами Господь. Не бойтесь их». 여호수아 갈렙은 어땠습니까? Иисус Навин и Халев. 하나님께서 우리와 함께 하시기 때문에 Потому что Господь пребывал вместе с ними, 그 땅의 백성들을 두려워하지 말라라고 했다. поэтому там они народу своему говорили, не бойтесь. 그리고 그들은 우리의 밥이다. Они нам на съедение, то есть они наша пища. 정말 믿음이 있죠. Действительно, у них есть вера, да? 눈에 보이는 그 두려운 상황 가운데에서 정말 믿음으로 그 모든 것들을 다 극복해 나갔잖아요. На самом деле, в этой трудной ситуации, когда они видели все это, они преодолели эти все страхи, то есть эти все беспокойства своей верою. 그랬던 여호수아에게 모세가 죽고 난 이후에 하나님께서는 말씀하셨습니다. Такому Иисусу Навину после смерти Моисея Господь сказал такие слова. 여호수아 Иисуса Навина, 1장 6절로 9절 1 глава, книга Иисуса Навина, 여호수아 1장 6절로 9절 Иисуса Навина, 1 глава, 6 по 9 стихи. 1 глава Иисуса Навина.
6 по 9 стихи. Если нашли, 읽어주세요. я прочитаю. «Будь тверд и мужествен, ибо ты народу сему передашь во владение землю, которую я клялся отцам их и дать им. Только будь тверд и очень мужествен, и тщательно храни и исполняй весь закон, который завещал тебе Моисей, раб мой. Не уклоняйся от него ни направо, ни налево, дабы поступать благоразумно во всех предприятиях твоих. Да не отходит сия книга закона от уст твоих, но поучайся в ней день и ночь, дабы в точности исполнять все, что в ней написано. Тогда ты будешь успешен в путях твоих и будешь поступать благоразумно. Вот я повелеваю тебе, будь тверд и мужествен, и не страшись и не ужасайся, ибо с тобою Господь Бог твой везде, куда ни пойдешь». 두려움이라고 찾아볼 수 없을 것 같은 그 여호수아에게 하나님께서는 마음을 강하게 하라, 담대하라. Этому Иисусу Навину, в котором невозможно было найти бесстрашие или уверенность какую-то, Господь говорит: будь тверд и мужествен. 마음을 강하게 하고 극히 담대히 하라. Будь тверд и мужествен. 두려워 말며 놀라지 말라. Здесь сказано: не бойся. 그들은 우리의 밥이라고 말했던 그 여호수아에게 И к тому Иисусу Навину, который сказал, что они нам на съедение, 왜 마음을 강하게 하고 담대하게 하고 두려워하지 말라라고 했을까요? почему же Господь сказал: будь тверд, мужествен и безбоязнен? 이스라엘은 곧 이제 전쟁을 앞두고 있습니다. 가나안 족속들과의. Потому что на тот момент израильский народ был перед сражением. То есть вот-вот они должны были сражаться с тем народом, который был в ханаанской земле. 근데 여호수아의 그 사람의 생각으로는 어떠했을까요? Но Иисус Навин, с точки зрения людей, с каким он был? 가나안 사람들은요 전쟁을 잘하는 사람들이었습니다. Ханаанские люди, то есть хананеи, которые жили на той земле, они очень действительно хорошо сражались, 이스라엘 воевали. 민족들은요 А израильский 그냥 народ, 광야만 돌아다녔던 민족들이었어요. он был тем народом, который только лишь по пустыне блуждал. 그런 백성들을 이끌고 이런 강한 사람들과 싸워야 되기 때문에 두려움이 있을 수밖에 없었을 거예요. Из-за того, что он вел народ, который просто лишь плутал по пустыне, и им нужно было сражаться с теми людьми, которые находились там, на той земле, которые хорошо сражались, были подготовлены. 여호수아에게도 두려움이 있었습니다. Конечно же, и у Иисуса Навина присутствовал 그렇기 страх, 때문에 этот, 두려워하지 боязнь. 말고 마음을 담대하게 하고 마음을 강하게 하라라고 말씀하신 거예요. Поэтому Господь говорит: будь тверд и мужествен, не бойся. 보십시오. Посмотрите. 누구에게나 두려움이 있어요. У каждого человека, у каждого есть страх. 왜 두려움이 없겠습니까? У каждого есть страх, он может быть. 두려움이 아예 없을 수가 어떻게 있겠어요? Как возможно, чтобы не было страха у человека? 하지만 Бесстрашие. 하나님은 Но 그 на самом 가운데에서도 деле- 마음을 강하게 하고 담대히 하고 두려워하지 말라라고 말씀하십니다. Но даже в этой ситуации Господь говорит: будь тверд, мужествен и не бойся. 놀라지 말라고 하셔요. Не бойся. 그 이유가 무엇입니까? Причина этому какая? 내가 어디로 가든지 내 하나님 여호와가 너와 함께 하느니라. Не страшись и не ужасайся, ибо с тобой Господь Бог твой везде, куда ни пойдешь. 두려워하지 말아야 될 이유가 다른 게 없어요. Нету других причин, из-за которых можно не бояться. 하나님이 함께 하시니까 괜찮다라는 거예요. Говорится здесь так, что Господь с тобой, поэтому все в порядке. 내가 너와 항상 함께 해주겠다. Я с тобою буду всегда, везде. 그러니까 괜찮아. Поэтому все нормально. 할 수 있어. Ты сможешь. 담대하게 가죠. Ты 강하게 가죠. будь тверд, будь мужествен. 내가 도와줄게. Я буду тебя 내가 помогать. 지켜줄게. Я буду тебя 내가 함께 сохранять. 한다니까. Я буду с тобою. 그러니까 너 할 수 있는 거야. Поэтому ты сможешь. 근데 이게 여호수아에게만 허락된 약속일까요? Но это обещание, которое позволено было только лишь Иисусу Навину? 아니죠. Нет, конечно. 주님의 뜻 가운데 행하는 모든 그리스도인들에게 동일하게 주신 약속이죠. Это подобное и это тоже обещание, которое дано тем христианам, которые соблюдают Слово 우리 이 Божие. 약속을 믿는 겁니다. Мы верим в это обещание. 그리고 어떤 상황 가운데에서도 말씀만을 전파하는 거예요. В какой бы ситуации мы ни находились бы, мы должны проповедовать Евангелие. 우리가 나의 생각 Мои мысли. 그리고 나의 뜻을 버리고
Выбросить- 믿음의 눈으로 바라볼 때 두려움은 이겨낼 수가 있을 겁니다. Когда мы выбросим свои какие-то, свой физический глаз, то есть не будем обращать на это внимание, мы сможем стать также тверды и мужественны. 잠언 29장 한번 보시겠습니다. Притчу откроем. 잠언 29장 Притча 29 глава. 25절. Притчи 29 глава, 25 стих. Притчи 29 глава, 25 стих. Притчи 29 глава, 25 стих. 29장 25절 같이 읽겠습니다. 29 глава, 25 стих. Если нашли, вместе прочитаем. «Боязнь перед людьми ставить сеть, и надеющийся на Господа будет безопасен». 우리가 두려움이 있어서 전도하지 못할 때 Когда мы не проповедуем Евангелие из-за своего страха, 그 두려움의 대상은 누구입니까? кто же, на кого можно надеяться? 사실 사람이죠, 사람. 사람. Почему мы боимся? Кого мы боимся на тот момент? Это человека. 사람을 두려워하면 Если человека боится, 스스로 올무에 걸리게 되어서 빠져나올 수 없다라고 하십니다. боязнь перед людьми ставит сеть, и человек туда впадает. 보십시오. Посмотрите. 하나님을 의지하기 전에 Перед тем, как уповать на Бога, надеяться 먼저 на 스스로 Бога, 먼저 сам лично, 저 사람은 어려워. вот этот человек, он тяжелый. 저 사람은 절대 안 될 거야. Вот с ним вообще ничего не получится. 전하게 되면은 오히려 핍박을 받게 될 거야. Если я буду ему благовествовать, наоборот, я получу гонение для себя. 가족들에게 버림받을 수도 있고 Я от семьи могу быть отвергнутым. 손가락질 당할 수도 있어. На меня смогут показывать пальцами. 사실은 먼저 자기 생각에 올무가 되어 버리죠. На самом деле, свои мысли, свои предположения становятся для него же сетью. 그런 경우가 많지 않습니까? Разве нету таких ситуаций 자기 многих? 생각이 올무가 돼 버리는 거예요. Свои же мысли становятся для него сетью. 왜요? Почему? 사람을 두려워해서. Потому что он боится человека. 우리가 그런데 두려워해야 할 대상은 사람이 아니죠. Но на самом деле, того, кого мы должны бояться, это не человек. 예수님께서도 마태복음 10장에 분명히 말씀하고 계시잖아요. Даже в Матфеях Иисус отчетливо говорит, 너희가 두려워할 대상은 사람이 아니다. кого вы должны бояться, это не человека. 몸과 영을 능히 지옥불에 멸하시는 이를 두려워해야 된다. Бойтесь того, кто может погубить и тело, и душу в гиене огненной. 우리는 사람을 두려워해야 되는 것이 아니라 하나님을 두려워해야죠. Нам не стоит бояться человека, нам стоит бояться Господа. 근데 사람이 두려워서 올무에 걸리게 되면은 Если мы будем бояться человека, будем боязны перед людьми и ставим себе сети, 전도가 어려워지게 되는 거예요. тогда и затруднения в благовествовании будут. 요한복음 16장입니다. От Иоанна 16 глава. 16장 33절. От Иоанна 16 глава, 33 стих. 요한복음 16장 33절 От Иоанна 16 глава, 33 стих. 같이 읽겠습니다. Книга от Иоанна 16 глава, 33 стих. Если нашли, вместе прочитаем. «Сие сказал я вам, чтобы вы имели во мне мир. В мире будете иметь скорбь, но мужайтесь, я победил мир». 예수님께서 Иисус, 환난을 당해도 담대하라라고 하셨습니다. Он сказал здесь, даже если вас настигнет скорбь, но мужайтесь. 복음을 전하다가 주어지는 환난이 있을 거다. Будет скорби во время проповедования Евангелия. 그 가운데에서도 No, 담대하라고 Но 하셨어요. даже среди этого мужайтесь, сказал он. 근데 생각해 보셔요. Но сами подумайте, 우리가 평안하면서도 두려움을 갖고 있지는 않은지. даже находясь в спокойствии, не имеем ли мы страха? 전해보지도 않고 미리 겁부터 먹어가지고 두려워하고 있지는 않은지. Не попробовали даже благовествовать, не попробовали проповедовать, мы уже находимся в страхе. 우리가 정말 평안한 가운데 있는데도 그냥 두려움에 떨고 있지는 않은지. Даже мы, присутствуя в спокойствии, да, находясь даже в мире и спокойствии, не боимся ли мы? 생각해 봐야 되겠죠. Нужно задуматься об этом. 그리고 일어나지 않을 그 고난 때문에 두려움으로 미리 겁부터 먹고 떨고 있지는 않은지. Не поглотили бы страх и заранее, не боимся ли, задумываясь о тех последствиях, то есть о тех гонениях, которые ожидают, если мы будем проповедовать Евангелие? 근데 왜 우리가 두려움이 있을까요? Но почему же у нас есть страх? 두려움이 있는 이유가 뭘까요? Причина
присутствие страха в нашей жизни. 고난이 있기 때문이죠. Потому что есть гонения, 고난이 없으면 뭐 두려움이 страдания 있겠습니까? есть. Почему? 고난이 있으니까 두려운 거죠. Есть страх, потому что есть 근데 страдания. 이제 제가 봤을 때요. Но 제가 이곳에 이제 짧게 있었지만 хоть я и малое время пробыл здесь, 키르기즈스탄에서 전도를 가장 방해하는 것이 무엇이냐면 но что же больше препятствует проповеди Евангелия в Кыргызстане? 두려움인 것 같아요. Это страх. 두려움. Это страх. 제가 이곳에 와가지고 제일 사실은 듣기 싫은 소리가 뭐냐면요. Более всего, когда я приехал Окей. приехав в эту страну, более всего, что мне не хочется 가장 слышать, 많이 듣고 больше всего слышал. 개인적으로는 듣기 싫은 말이 Но 있어요. на самом деле внутри себя я не хочу слышать эти 이곳이 слова. 무슬림 국가라서 전도하기가 힘들다. Трудно благовествовать в этой стране, потому 문화가 что 이래서 она 어렵다. мусульманская. Из-за менталитета. 이래서 всё так. 어렵다. 저래서 어렵다. Из-за этого трудно. 처음에 진짜 그런 줄 알았어요. Вначале я так и считал. 근데 아니에요. Но на самом деле с промежутком времени 그것이 это не 전도 так. 못하는 이유가 될 수가 없습니다. Это не может стать причиной неблаговествования. 생각해 보십시오. Сами подумайте, уважаемые. 이곳에서 전도하면 어떤 고난을 받습니까? Если вы будете здесь благовествовать, какие вы страдания постигнете? 전도하면서 받는 고난이 정말로 큽니까? От того, что вы будете благовествовать, страдания, которые вы получите, они велики? 이곳만 고난이 클 거라고 생각합니까? Вы считаете, что все будет проходить только здесь только лишь в нашей только стране страдания 이곳만 большие? 고난이 있을까요? Или здесь у нас в стране только будут гонения, страдания? 아니죠. Нет, конечно. 성경에서는 В Библии 복음과 함께 고난을 받으라고 했습니다. сказано было, вместе с проповедью Евангелия будет следовать и гонение. 복음이 전해지는 그 어떠한 곳은 무조건 고난이 함께 하는 거예요. Где Евангелие, там и страдание. 고난의 모습은 달라도 복음이 전해지는 곳은 반드시 고난이 있습니다. Методы, образы страдания могут отличаться, но то, что является истиной, то где Евангелие проповедуется, там и будет страдание. 한국도 구원받고 신앙생활하면서 고난 받으시는 분들 굉장히 많습니다. Очень много людей даже в Корее, которые получают спасение, после спасения проповедуют Евангелие и постигают страдания для себя. 어떤 자매님은요. Некоторые сестры 남편이 교회를 나가지 못하게 해요. делают так, чтобы они не могли ходить в церковь. 그러니까 추운 겨울에 Вот зимой, 옷을 холодной 다 зимой, 벗겨놓고 догола раздевают. 밖으로 내쫓고요. Догола раздевают и выгоняют на 그 улицу. 보는 앞에서 성경책을 불태워 버립니다. И перед этими людьми сжигают Библии. 그리고 칼을 갖다 가져와 가지고 И подносят нож. 너 여기서 죽을래? 교회 간다라고 하고 죽을래? 아니면 교회 안 간다라고 하고 살래? Решай. Скажешь, я больше не пойду в церковь и останешься в живых, либо скажешь, что опять пойдешь в церковь и умрешь. 그 자매님은 울면서 부탁을 하죠. И эта сестра также плача просила. 내가 아무리 당신이 이래도 나 하나님을 섬기는 일을 그만둘 수가 없다고. Как бы ты ни поступал, но Слово Божие я оставить не могу. 저 교회에서 주일날에 이러고 이제 예배를 이제 말씀을 듣고 있는데 Вот воскресный день был, все слушали Слово, 어떤 сидели. 남자분이 교회당에 욕을 하면서 막 들어오시는 거예요. Один муж сестры заходит в церковь, матерясь. 그러면서 그리고 자매님의 обзываем. 머리채를 잡고 질질 끌고 나갔어요. Зайдя в зал, за волосы взял сестру, то есть свою жену, и выволокил на улицу. 그리고 어떤 형제님은 И один брат. 교회 나간다라고 해서 집에서 쫓겨나신 분들도 많아요. Есть много братьев, которых выгнали из дома от того, что они ходят в церковь. 수도 없이 맞은 사람들도 많이 있습니다. Много людей, которых бьют. 근데 내가 정말로 복음을 전하면서 그 고난 때문에 두렵다라고 하는데 내가 맞아본 적 있습니까? Но вы боитесь проповедовать Евангелие из-за каких-то страданий и трудностей. 내가- Но хотя бы один раз вы ощущали ли 내가 вы на 쫓겨나 본 себе? 적 있습니까? Хотя вас когда-нибудь выгоняли из-за Евангелия? 칼을 들고 가족들이 죽인다라고 해본 적이 있습니까? Или ваша семья подходили ли к вам, подносили нож и говорили, убью, если ты пойдешь в церковь? 물론 이것도 복음을 전하면서 받는 고난이 분명히 있지만 Конечно же, могут быть и такие страдания в процессе евангелизации. 고난의 모습은 달라도 어느 곳에든지 복음을 전하는 가운데서 주어지는 고난이 반드시 있어요. Образ страданий везде может отличаться, но неоспоримый факт в том, что где Евангелие проповедуется, там и будут страдания такие. 특별히 이곳에서 복음을 전하면서 받는 고난이
큰 것이 아닙니다. 크다라고 할 수가 없습니다. Мы не можем сказать, что велико страдание, которое мы можем получить здесь, проповедуя Евангелие. 보십시오. 전도를 하지 못하게 하는 두려움이라는 고리들이 계속 이렇게 연결되어 있어요. На самом деле, вот эти страхи, предубеждения такие, они полностью связаны и не дают нормально благовествовать. 그래서 이 고리들이 연결돼서 너무 길어지는 사람들이 있어요. И есть те люди, которые вот эти вот препятствия, их, какие-то замки у них вешаются в жизни веры для благовествования, и долгое время проходит. 근데 이 두려움이라는 고리를 끊어내야 되지 И 않습니까? вот эти цепи страха нужно же разрывать, нужно обрывать их. 끊어내야 되지 않을까요? Разве не должны ли обрывать эти 이거 цепи? 끊어내지 못하면 평생 전도하지 못합니다. Если цепи вы не разорвете эти, вы не сможете до конца жизни благовествовать. 어떻게 끊어낼까요? Но как можно оборвать эти? 어떻게 해야 될까요? Что нужно делать? 믿음이란 Вера. 두려움 자체가 없는 것을 이야기하는 것이 아니에요. Вера не обозначает то, что у вас страх пропадет. 두려움은 있지만 Страх и может присутствовать. 그 두려움 가운데에서 하나님을 의지하고 Но в этом страхе, 나를- уповая на Бога, 나를 건져주시고 지켜주시는 하나님을 의지하고 уповать на Бога, который соблюдит и сохранит меня. 두려움은 있지만 주님을 의지하는 가운데 그 뜻 가운데로 나아가는 거예요. Хоть и есть страх, но уповая на Господа, на Его обещание, идем вперед. 그렇게 하기 위해서는 어떻게 해야 될까요? Для того, чтобы так произошло, что необходимо делать? 제가 예를 하나 들어드릴게요. Один пример вам 제가 скажу. 우리 하랑이 키울 때요. Вот 키울 когда 때 Харан воспитывал, 제일 많이 했던 게 뭐냐면은 больше всего, что я делал, 높은 데서 뛰어내리게 하는 거였어요. я делал так, что я ставил ее на высокое место и заставлял ее прыгать. 그러니까 이제 제가 이제 받아주는 거죠 이제. Нет, я ее ставил на высокое место, куда-нибудь на высоту, и говорил, прыгай. То 그거 есть 보면서 держал ее. 아, 얘가 나를 얼마나 의지하고 나를 신뢰하고 있는가. Через это я испытывал и смотрел, насколько она мне доверяет. 그래서 처음에는 이런 데다가 이제 올려놔요. Раньше, в первую очередь, ставишь на вот 그래서 такую вот 내가 이 정도 высоту. Да? 떨어진 다음에 Я отхожу немножко дальше. 하랑아 뛰어. Харана, прыгай. 처음에 어떻게 했을까요? Вначале что она делала? 안 뛰어내려요. Она не прыгала, 무서우니까. потому что ей было страшно. 아 왜 두렵지를 않겠어요? Ну, конечно, почему и не может присутствовать страх? Он будет, 계속 격려하죠. но все время повторяет 할 수 это. 있어. Сможешь, 아빠가 잡아줄게. папа будет тебя держать. 그러면서 한번 И 뛰어내려요. один раз она прыгает. 그럼 제가 어떻게 합니까? Я что 모른 делаю? 척 합니까? Я сделаю вид, что я ничего не вижу, ничего не предприниму. 그럼 아빠라고 할 수 없죠. Тогда, конечно, невозможно меня назвать отцом. 받아줘요. Я поймал ее, да? 두려움은 있지만 Хоть у нее и есть страх, 나를 의지하면서 몸을 맡기잖아요. 그렇죠? но она, доверяя мне, доверяет свое тело. 그 뒤에는 어떻게 될까요? После этого что будет? 여기서 뛰어내리는 건 Если вот обратно я ее поставлю сюда, 아무런 문제도 안 돼요. никакой проблемы не будет. 그냥 신나서 뛰어내요. Она 신나서. просто будет весело прыгать. 그러다 높이를 높입니다. И каждый раз мы уровни повышаем, то есть высоту потихоньку повышаем. 처음에는 두려움이 있기 때문에 머뭇거려요. Вначале из-за того, что немножко страшно, она немножко будет 근데 한 번 останавливаться. 뜁니다. Но один раз прыгнет. 그럼 어떻게 돼요? Тогда что произойдет? 더 이상 문제가 안 돼요. После этого уже, как один раз прыгнула, у нее уже проблемы никакой задержки не будет. 받아주는 в этом. 아빠가 있잖아요. Потому что есть снизу отец, который ловит. 마찬가지예요. Подобно этому. 두려움이라는 고리를 끊어내기 위해서는 Для того, чтобы разорвать цепи под названием страхи человека, 어떻게 하면 될까요? что необходимо делать? 전도하세요. Благовествуйте. 전도하십시오. Благовествуйте. 말씀에 순종하십시오. Послушайте Слово Бога. 해봐야지 아는 거예요. Вы только поймете, когда сделаете это. 그리고 그 가운데에서 하나님께서 나와 어떻게 함께 И, 하시는지 и в процессе этого, как Господь будет присутствовать вместе со мной и как будет 경험해 помогать. 보십시오. Почувствуйте это на своем опыте. 하나님께서 어떻게 도와주시고 지켜주시는지 경험해 보십시오. Почувствуйте и на своем опыте это пройдите, как Господь будет поддерживать и как Господь будет работать. 하나님의 역사가 어떻게 나타나는지 경험해 보십시오. Как работа и сила Господа будет проявляться, это почувствуйте. 어떻게 주님께서 나를 지켜주시는지 경험해 보십시오. Как Господь будет нас сохранять и соблюдать, это почувствуйте. 경험해 봐야지 알 수가 있어요. Когда на своем опыте 요거 это пройдете, 끊는 вот 거 тогда 어려운 거 아닙니다. вот эти цепи разорвать, это не трудно. 주님께 맡기고 해보시면 돼요. Самое главное, только лишь даровать это Господу и сделать. 그런데
계속 두려움 때문에 못 하시는 분들은 해보지도 않고 두려워 하고 계시는 분들이 거의 대부분이에요. Но немного, почти все боятся трудностей, страданий, которые могут постигнуть их в процессе евангелизации, даже не попробовав евангелизировать. И этому большой срок идет. 왜냐 하나님의 역사를 경험해 보지를 못했기 때문에. Потому что они не ощутили на себя работу Господа. 우리가 정말로 육신을 꺾고 순종하면서 나아갔을 때 Когда мы также рвем эти страхи свои, когда послушаемся Слову Господа и идем вперед, 두려움이라는 것이 더 이상 전도를 하지 못하게 만드는 것이 될 수가 없다라는 걸 После 알게 될 거예요. этого вы познаете, что страх – это не тот инструмент, который может останавливать процесс проповеди и евангелизации. 키르기즈스탄이 절대 전도 안 되는 곳이 아닙니다. Кыргызстан – это не та страна, в которой невозможно благовествовать. Нет. 처음에 왔을 때 이래서 안 되고 저래서 안 되고 아 진짜 그런가 보다 그랬는데 아니에요. начале- 전도 안 되는데 아닙니다. В 전도가 начале, 됩니다. когда 왜 안 я 돼요? В начале, когда я приехал сюда, многие говорили, из-за этого нельзя. Я думал, действительно, наверное, не 이것이 전도가 получается 안 из-за 될 этого. 이유가 Но 없습니다. на самом деле это не так. 그런데 우리들의 마음속에 어느 순간부터 전도가 안 되는 핑계를 대기를 시작하고 있어요. Но присутствует такое, что в наших сердцах в какой-то момент начинаем мы себя оправдывать. Из-за этого невозможно благовествовать. 이래서 안 되고 Из-за этого невозможно. 저래서 안 되고. Из-за того невозможно. 근데 왜 전도가 안 될까요? Но почему же благовествование не продвигается 사실은 тогда? 왜 전도가 안 될까요? Почему же благовествование не идет? 전도 안 하니까 안 되는 거예요. Потому что никто не хочет, никто не благовествует, поэтому не продвигается. 안 하니까 안 되는 겁니다. 전도를 하면은 왜 전도가 안 돼요? потому что 전도 люди 안 не 하니까 안 되는 благовествуют. 거예요. Если благовествовать, почему благовествование не будет продвигаться? Будет, но из-за того, что люди не благовествуют, 말씀에 поэтому- 순종해서 말씀대로 ничего не 안 하기 происходит. 때문에 말씀대로 이루어지지 않는 거예요. Потому что человек не по Слову Божьему не поступает, поэтому ничего не происходит. 이곳 키르기즈스탄은 전도가 될 수밖에 없는 나라입니다. Кыргызстан – это та земля, та страна, в которой можно благовествовать, и в которой может развиваться это Евангелие. 거기 보시면 중앙아시아 유일하게 교회가 세워져 있는 나라예요. Это та страна, в которой только единственные среди Средней Азии открыты церкви. 무슬림 국가 중에서 합법적으로 교회가 세워지는 몇 안 되는 나라 중에 하나입니다. Это одна из малочисленных стран, в которой в официальной форме открытой церкви в мусульманстве. Вот, 하나님은 키르기즈스탄만 보고 계시는 것이 아니에요. Господь не смотрит только лишь, не наблюдает только лишь за Кыргызстаном. 이곳을 통해서 연결된 나라들이 얼마나 많이 있습니까? Сколько же много стран, которые связаны с нашей страной. 얼마나 주변에 많이 있어요. 그 중심이 키르기즈스탄입니다. Насколько же окружают нас много стран, а посередине Кыргызстан находится. 키르기즈스탄을 향한 하나님의 계획은 분명히 크실 거다라는 비전이 있어요. План и цель и видение Господа по отношению к Кыргызстану, несомненно, они велики. 하나님께서 이곳을 그냥 놔두시지 않으십니다. Господь это место просто так не оставит. 그런데 Но 우리가 전도하지 않으면 если мы не будем благовествовать в свою 그 очередь, 비전이 이루어질 수가 없는 это 거예요. видение может пропасть. 전도가 안 되는 이유를 다른 데서 찾을 필요가 없습니다. Нету необходимости искать где-то там, в других местах проблемы, почему благовествование не 전도가 안 되는 продвигается. 이유는 전도를 안 하기 때문에 안 되는 거예요. Причина не продвижения благовествования, потому что люди не благовествуют. 우리가 말씀대로 정말로 했을 때 Когда мы делаем все по Слову Божьему, 순종하면서 나아갔을 때 когда мы, послушая Слово, идем вперед, 두려움은 있지만 하나님께 정말 의지하면서 나아갔을 때 хоть и есть страх, но с упованием на Господа идем вперед. 내 생각과 방법이 아니라 정말 말씀대로 전도했을 때 Не моими способами, не моими предубеждениями, предположениями, но когда по Слову Господа мы все это делаем, 이곳은 성령이 역사할 수밖에 없는 곳입니다. Святой Дух может работать здесь. 우리가 그런 비전이 있어야 돼요. У нас такое видение должно быть. 진짜 이 키르기즈스탄 밑에도 복음이 다 뻗어 나가야 되잖아요, 그렇죠? От Кыргызстана должно исходить это благовествование к другим, вниз, другие страны. 이곳저곳에 얼마나 구원받지 못한 가족들과 친척들과 이웃들이 많이 있습니까? Сколько же есть родственников, близких, родных, сколько еще не получили спасения, уважаемые. 우리가 정말로 말씀대로 순종해서 했을 때 Но когда мы, послушая Слово, все будем исполнять, 하나님께서는 분명히 그 뜻을 이루어 가실 거예요. без сомнения Господь исполнит эту волю 그리고 свою. 요한일서 5장입니다. 1 Иоанна, 요한일서 5장 1 Иоанна 5 глава. Первое Иоанна 5 глава 4 стих. 요한일서 5장 4절 1 Иоанна 5 глава 4 стих.
같이 읽겠습니다. 1 Иоанна, 5 глава, 4 стих. Если нашли, вместе прочитаем. 읽어주세요. Я прочитаю. «Ибо всякий, рожденный от Бога, побеждает мир. И сия есть победа, победившая мир, вера наша». 두려움을 가지고 있으면 아무것도 할 수가 없습니다. Если будет страх, то ничего добиться не сможем. 마귀가 권세 잡고 있는 세상이에요. Это мир, в котором царствует также и дьявол. 그러니까 이 세상을 두려워할 필요가 없습니다. Поэтому этого мира бояться нету необходимости. 이 세상은 이미 예수님께서 이기신 세상이에요. И это мир, который был побежден Господом. 이미 결과는 정해졌습니다. 우리는 승리했습니다. 예수님께서. Итог есть. Итог есть, конец есть. Мы победили этот мир. 우리는 누구나 믿음으로 세상을 승리할 수가 있고 Каждый может верою своей победить этот мир. 두려움을 이길 수가 있습니다. И может победить свой страх. 그리고 마지막으로 요한일서 И 4장 한번 볼까요? напоследок откроем 1 Иоанна 4 глава 18 стих. 요한일서 4장 1 Иоанна 4 глава 18 стих. 제 18절 18 стих. 같이 한번 읽어볼게요. Давайте вместе прочитаем. В любви нет страха, но совершенная любовь изгоняет страх, потому что в страхе есть мучение. Боящийся несовершен в любви. 그리고 또 두려움을 어떻게 이겨낼 수 있습니까? И как еще можно преодолеть этот страх? 무엇이 두려움을 이겨낼까요? Через что мы можем преодолеть 우리가 этот 믿음으로 страх? 이겨내고 Через веру. 그리고 И 영혼을 사랑하는 마음이 그 두려움을 이기게 해줍니다. любовь к этой душе может преодолеть этот 무슨 страх. 말일까요? Это что за слова? 생각 한번 해보십시오. Сами задумайтесь. 어디에 불이 붙었어요 집에. Вот дом горит, да? 내 사랑하는 자녀가 그 집에 Но в 있습니다. этом доме мой любимый ребенок. 그럼 어떻게 Что вы 하시겠습니까? будете делать? 어떻게 하시겠어요? Что вы предпримете, уважаемые? 당장 뛰어 들어가지 않겠어요? Разве вы не разбежитесь и не войдете в этот дом? 그 마음을 의심하십니까? В этом есть у вас будет сомнение в этом сердце вашем? 아니죠. Нет, конечно. 분명히 들어갈 거예요. Естественно, вы войдете 저도 туда. 제 자녀가 만약에 저기 집에 불이 붙었을 때 있다라고 하면은 저는 아무것도 안 보고 바로 뛰어 들어갈 거예요. Если в моем доме, вот если в доме горит, дом горит, и в этом доме находятся мои дети, я без всякого сомнения побегу и забегу в этот дом. 불이 두렵지 않으십니까? Огня не боитесь разве? 두렵지 않은 사람이 어디가 있어요? Где есть человек, который не боится огня? 두렵지만 Хоть и есть страх к этому огню. 자녀를 사랑하는 마음이 더 중요하기 때문에 Но из-за того, что сердце любви по отношению к детям еще более важное у нас, 그곳으로 들어가게 되잖아요. поэтому мы заходим туда. 만약에 내가 사랑하는 가족들이 그 안에 있다라고 Но 생각해 если бы 보십시오. мои любимые близкие, семья моя 어떻게 была бы в 하시겠습니까? этом доме, что бы вы сделали? 동일한 선택을 할 거예요. Вы такой же выбор сделали бы, так ведь? 보십시오. Посмотрите. 두려움은 문제가 안 됩니다. Страх не представляет собой какой-то проблемы большой. 왜죠? Почему? 그 사람의 생명이 더 중요하기 Потому 때문이에요. что жизнь этого человека еще более важнее. 그렇지 않습니까? Не так ли? 우리가 전도하는 대상들을 볼 때 그 영혼을 좀 바라보셔요. Когда мы смотрим на тех людей, кому благовествовать, смотрите на души этих людей. 두려움의 마음을 집중하는 것이 아니라 Не нужно концентрировать себя на своем страхе. 정말 그 영혼의 마음을 집중해 보셔요. Просто лишь сконцентрируйтесь на душе того человека, которому вы благовествуете. 집에 불이 나도 내가 당연히 뛰어 들어가서 건져줄 사람들입니다. Даже если этот дом горит, мы те люди, которые можем войти туда, вытащить их 근데 оттуда. 그들의 운명이 어떻습니까? Но их судьба какова на данный момент? 하나님을 알지 못하고 Они не знают Бога. 하나님 앞에 서게 되면은 Если они предстанут в этом состоянии пред Богом, 영원히 심판받고 세세토록 고통받는 그 지옥에서 영원히 있어야 되는 운명이에요. их судьба заключается в том, чтобы получить суд и на вечность отправиться в огненное озеро. 평생 동안 고통받을 영혼들입니다. Это те души, которые должны будут страдать вечность. 그 영혼을 바라봐 보세요. Смотрите на эту душу. 그리고 그 영혼을 사랑하는 마음이 있으면 И если у вас будет любовь к этой душе, 두려움은 크게 문제가 되지 않아요. страх не представляет собой какой-то 아, большой 내가 좀 проблемы. 핍박을 받으면 어때요? Ну, что из этого, если я получу 내가 좀 гонение, 고난을 받으면 страдания? 어떻습니까? Ну, что произойдет, если я немножко пострадаю из-за этого? 그렇게 해서 말씀이 전해져서 이 영혼이 구원받을 수 있다라면 그게 무슨 이유가 될 수가 있겠어요? Если 무슨 из-за 상관이 этого малого 있겠습니까? страдания эта душа может получить спасение, какая разница
есть в этом. 근데 두려움 때문에 Но из-за страха 전하지 못해서 не проповедует 그 Евангелие. 영혼이 И эта душа 영원히 지옥에 간다라고 생각해 на 보십시오. вечность остается, на вечность идет в ад. 잠깐의 두려움을 피하기 위해서 Для того, чтобы избежать маловременного вашего страха, 입을 닫고 закрываете свои уста, 전하지 않는다면 не проповедуете, если, 그 영혼이 불타는 거예요. а эта душа тогда направится на вечность в ад. 그것은 Это 그 영혼을 바라보고 있지를 못하기 때문이에요. потому что вы не взираете и не наблюдаете, не обращаете внимания 오직 на 어디만 эту душу. 집중하고 있습니까? Куда ваш взор направлен? 두려움. тогда? Страх, 고난. страдания. 여기만 마음이 집중되어 있는 거예요. Ваше сердце сконцентрировано только лишь на этих вещах. 눈을 좀 돌려보십시오. Обратите свой взор вокруг вас. 영혼에게 집중해 보셔요. 내가 Сконцентрируйтесь на 사랑하는 душах. 영혼들입니다. На душах, которые я люблю. 그 영혼을 사랑하는 마음이 있다면 И если у вас есть душа, сердце любви к этой душе, 두려움은 크게 문제가 되지 않습니다. тогда страх не представит собой для вас большой какой-то проблемы. 사랑이 모든 것을 이기게 하고 Любовь все преодолевает, 두려움을 내어 쫓는다. и также боящихся, и также в любви нет страха. Страх 사랑보다 убивает. 더 강한 힘은 없지요. Сильнее любви ничего нету. 그리스도의 마음을 가지고 Имея сердце Христа, 두려움이 없이 그리스도의 사랑을 전했으면 좋겠습니다. хотелось бы, чтобы вы без страха проповедовали 고리- это слово. 고린도전서 слово, 16장에 сердце 보면은 Иисуса. Если в Коринфянах 1 главе посмотреть, 깨어 믿음에 서서 1 Коринфянам 5 глава, 17-20 стихи, 남자답게 좀 강건하라고 되어 있어요. сказано, как мужественные должны быть мужественны и также тверды. 우리의 신앙의 모습이 좀 신앙적으로 남자답게 강건해야 될 거예요. Наш образ жизни веры должен быть подобен мужественности, то есть должен быть немножко тверд и мужествен. 내일부터 학예 수양회가 진행이 С 됩니다. завтрашнего дня у нас начинается летняя конференция, 학예 수양의 уважаемые. 목적은 Смысл проведения летней 이뤄진 영혼들이 конференции 구원을 받는 시간이에요. – это время для спасения потерянных душ пред Богом. 하루 남았어도 입을 한번 열어보셔요. Даже если день у вас остался, но за этот день попробуйте раскрыть свои уста, 전해 보십시오. попробуйте проповедовать. 전하는데 참석하지 못하더라도 그게 나- 절대로 헛된 것이 아닙니다. Если даже у вас ничего не получится, итога не будет, но все равно это не впустую уйдет. Вы будете благовествовать. 그 사람들이 пустую. 구원 받을 수 있도록 마음이 계속 갈리는 과정이 될 수가 있어요. Это просто лишь сможет стать временем для того обработки почвы сердца. 내가 этого 입을 열고 человека. 전하는 그것은 절대로 손해를 보지 않습니다. Но ни в коем случае то, что я раскрою свои уста, раскрою свои уста и буду проповедовать этому человеку, ни в коем случае это впустую не пропадет. 그리고 학예 수양회는 И летняя конференция 영혼을 건지기 위해서 모두가 같은 목적으로 함께 전도하고 마음이 하나가 되는 시간입니다. это время, когда мы единым сердцем, едиными намерениями проповедуем Евангелие. 우리 한 благовествуем. 교회뿐만이 아니라 Не только 키르기스탄 лишь- 전체 교회가 마음을 모으는 Не 시간이에요. только лишь время для проведения, не только лишь время для проведения одной какой-то церкви, но всех церквей, которые находятся в 그렇게 Кыргызстане. 한 사람의 마음이 모이고 И с таким сердцем также находясь, собирая по одной крупице 그 모습을 сердца, 주님께서 귀하게 보시고 힘있게 역사해 주시는 거예요. Господь в действительности ценным образом, драгоценным образом оценит эти сердца и проявит свою 우리가 работу. 정말 성령이 힘있게 역사할 수 있도록 해야 됩니다. Мы должны делать все возможное для того, чтобы сила Святого Духа могла проявиться. 한 주간 함께 동참하고 И просим вас прибыть 함께 вместе 기도하고 в этом недельном промежутке времени. 함께 마음을 모아야 됩니다. Нужно вместе молиться и вместе собирать свои сердца 그래서 귀한 영혼이 воедино. 구원받을 수 있는 시간이 되고 И это станет временем для того, чтобы драгоценные души могли обратно возвратиться к Богу. 복음에 함께 수고하고 동참할 수 있는 시간이 되고 И чтобы это время стало в действительности возможностью быть соучастниками 그리고 едиными 내 в этом. 스스로의 믿음을 시험하고 확증할 수 있는 시간이 되고 И это время, чтобы стало пользой для проверки собственной веры. 그리고 첫사랑을 또 회복할 수 있는 시간이 И 되었으면 좋겠습니다. возобновление первой нашей любви. 자, 기도하고 마치겠습니다. Помолимся и завершим.
하나님 아버지 감사합니다. Господь, Отец наш, мы благодарим Тебя. 오늘도 주의 말씀으로 또 저희들을 교훈하여 주심에 감사를 드립니다. Благодарим Тебя за то, что Ты сегодня в этот воскресный день наставил нас Словом Твоим. 이 세상에서 가장 귀한 복음을 전할 부탁을 하나님께서 저희에게 해주셨습니다. Господь, самую драгоценную просьбу в этом мире проповеди Евангелия Ты даровал нам. 하나님께 부탁을 받은 저희들 그 부탁을 이루는데 최선을 다하는 삶이 될 수 있도록 도와주시옵소서. Господь, мы люди, которые трудимся для этого, просим Тебя, которые познали Твою любовь, просим Тебя, чтобы Ты помог, чтобы мы делали все возможное для исполнения этой просьбы. 무엇보다 다가오는 또 한 주 가운데 시작되는 학예 수양회를 통해서 많은 영혼들이 또 구원받을 수 있도록 인도해 주시기를 부탁드립니다. И через конференцию, которая пройдет с завтрашнего дня в недельном промежутке времени, Господь, просим Тебя, чтобы многие души могли прийти к Тебе. 그래 저희들 또 마음을 모으고 함께 할 수 있도록 인도하여 주시옵소서. И чтобы через это, Господь, наши сердца были едины, в этом мы были вместе соучастниками. 언제나 저희를 사랑하시는 예수 그리스도 이름으로 기도드렸습니다. Молимся именем всегда любящего нас, именем Иисуса Христа. 아멘. Аминь. 오빠의